par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Je suis content de saluer tout un chacun dans cet endroit. И я знаю, что Бог здесь среди нас. Je sais que Dieu est ici parmi nous. Потому что Его народ собран здесь. Parce que son peuple est réuni ici. Аминь. Amen. И я хотел говорить немножко слова Je vais un вначале. peu partager une parole au début. Это в Деянии апостолов. C'est dans l'acte des apôtres, Это 8 глава. le chapitre 8. Я хочу подчеркнуть один такой важный момент. Et j'aimerais souligner un moment important. Это встреча Филиппа с Евнухом. C'est la rencontre de Philippe et le... И это 8 глава, C'est le chapitre 8, стих 26-27 стихи. versets 26 et 27. А Филиппу ангел Господень сказал: «Встань и иди на полдень на дорогу, идущую из Иерусалима в Газу, на ту, которая пуста». Et un ange du Seigneur parla à Philippe, disant, lève-toi et va vers le midi sur le chemin qui descend de Jérusalem à Gaza, lequel est désert. Он встал и пошел. И вот муж ефиопянин Евнух вельможа Кандаки, царица Ефиопской, хранитель всех сокровищ ее, приезжавший в Иерусалим для поклонения. Et il se levant, s'en alla, et voici un Éthiopien, eunuque, homme puissant à la cour de la Candace, reine des Éthiopiens, intendant de tous ses trésors, et qui était venu pour adorer à Jérusalem, s'en retournait. Написано здесь, что был Евнух, Il est écrit, il y avait un eunuque который приехал на поклонение. qui était venu à l'adoration. То есть он из Ефиопии Et lui, il est venu совершил путешествие de l'Éthiopie, il a fait le trajet до Иерусалима jusqu'à Jérusalem для поклонения. pour l'adoration. Та же самая мысль мы встречаем La même pensée nous rencontrons в Деянии 24 главу. dans l'Acte des Apôtres, chapitre 24. Это уже апостол Павел, C'est maintenant l'apôtre Paul, когда он стоял перед правителем. Он говорит такие слова. Это 24 главу, стих 11. le Деяния. chapitre 24, le verset 11. Написано здесь. Это Павел говорит: ты можешь узнать, то есть он правителю говорит, ты можешь узнать, что не более 12 дней тому, как я пришел в Иерусалим для поклонения. Et là, l'apôtre Paul dit, car tu peux connaître qu'il ne s'est pas passé plus de 12 jours depuis que je suis monté pour adorer à Jérusalem. То есть мы видим, что люди совершали определенный труд, определенное действие, чтобы прийти из тех мест, где они находились, в Иерусалим для поклонения. Et nous voyons que les gens faisaient quelques efforts pour quitter les endroits là où ils étaient pour venir à Jérusalem pour l'adoration. И когда мы смотрим тот же самая книга Деяний апостолов, Et quand nous regardons le même livre des Actes des Apôtres, 21 главу, le chapitre 21, стих 15, le verset 15, написано здесь такие слова. il est écrit, После этих дней, приготовившись, пошли мы в Иерусалим. et après ces jours, ayant rassemblé nos effets, nous montâmes à Jérusalem. Эти слова как раз относятся к 24 главе, где он говорит, что 12 дней мы приехали для поклонения в Иерусалим. Et ces paroles sont rattachées avec le chapitre 24 quand il dit que ça fait pas plus de 12 jours que je Но я хочу здесь подчеркнуть одно слово. J'aimerais souligner ici un mot, Приготовившись. préparer. Знаете, апостол Павел говорит, L'apôtre Paul dit, что мы не просто так встали и побежали, нет, мы il приготовились, n'a pas dit que seulement on s'est mis debout comme ça, чтобы il n'a pas dit совершить это on s'est путешествие préparé для того, чтобы поклониться в Иерусалиме. pour accomplir ce voyage pour venir adorer à Jérusalem. Когда мы читали про Евнухи, Quand nous avons lu par rapport à l'eunuque, знаете, он был хранитель сокровищницы, il était celui, le gardien des trésors. как своего рода, ну, главный экономист или главный бухгалтер, так On peut dire que le grand по-простому. comptable, mais le grand économiste. Это обычно люди, которые очень
таких дотошны, они просто очень, ils sont très méticuleux, они очень смотрят очень внимательно, абсолютно на каждую вещь. Et ce sont des gens qui vont aller dans les détails de chaque chose. И написано, что он Il est из écrit. Эфиопии переехал в Иерусалим чисто для поклонения. Et que lui, de l'Éthiopie, il est venu à Jérusalem juste pour l'adoration. Точно так же и мы с вами. De la même façon que nous et vous, Мы nous et moi, оставляем свои дома, nous avons laissé nos maisons, мы встали утром. nous sommes mis debout le matin. Я убежден, что никто здесь, как утром встал в своей комнате, и вдруг он здесь оказался. Je suis convaincu que personne de chez lui s'est mis debout seulement comme ça le matin et puis en un coup, il s'est retrouvé ici. Мы встали, то есть мы приготовились. On s'est réveillé, on s'est préparé. Но вопрос, La question, приготовили ли мы свои сердца? est-ce que nous avons préparé nos cœurs? Потому что мы-то идем на поклонение, на встречу с Богом. Parce que nous allons à l'adoration, à la rencontre avec Dieu. Готовы ли наши сердца? Est-ce que nos cœurs sont préparés? Это важно. C'est important. Потому что Библия говорит, это слова Иисуса Христа, Parce que la Bible déclare ce sont les что paroles кто de Jésus, поклоняется, que celui qui он должен adore, поклониться в духе и в истине. il doit adorer en esprit et en vérité. Но невозможно поклоняться в духе, если ты прежде не рожден свыше. Tu ne peux pas adorer en esprit si tu n'es pas né de nouveau. И настоящее поклонение это то, что исходит прежде всего из нашего сердца. La vraie adoration, c'est celle qui part de notre cœur. То, что внешне мы видим, это просто внешнее проявление, которое каждый выражает так, как он может. Et ce que nous voyons à l'extérieur, c'est juste l'expression que chacun de nous exprime. Но настоящее поклонение, прежде всего, это твое, это мое сердце. La vraie adoration, c'est ton cœur et mon cœur. Это состояние твоего сердца. C'est l'état de ton cœur. Слово поклонение означает просто падать ниц. Le mot adoration veut dire tomber, s'incliner. Насколько мы в своих сердцах мы смирены перед Богом. À combien de fois nous, dans nos cœurs, nous nous humilions devant Dieu? Насколько мы готовим себя, что я иду в Дом Божий. À quel point nous sommes prêts que je vais à la maison de Dieu Что я иду на поклонение. et que je vais à l'adoration, Я буду поклоняться Богу. je vais adorer Dieu. И когда левиты, когда так, прославление, когда они поют, ведут нас, Et quand l'adoration nous conduit, послушайте, écoutez-moi, они не только они это не делают не ради нас. ils ne le font pas pour nous. Они также Богу поклоняются. Eux également, Они не servent. поют тебе, они не поют мне. C'est pas toi qui le chante, c'est pas moi qui le chante. Насколько важно, чтобы мы понимали, C'est tellement что important que хотя мы можем быть вместе здесь собраны, nous pouvons être ensemble ici. но поклонение прежде всего является индивидуальным актом. L'adoration, c'est un acte personnel. Поклонение прежде всего это твое поклонение Богу. C'est avant tout ton adoration à Это Dieu. мое поклонение C'est Богу. mon adoration à Dieu. А потом это уже наше поклонение Après, Богу. c'est maintenant Но notre прежде adoration. всего это твое поклонение Богу. Avant tout, c'est d'abord ton adoration à Dieu. Но было бы как-то не очень понятно для меня. Ça aurait été incompréhensible pour moi. Мы встали, оставили дома, пришли сюда. On s'est réveillé, on a laissé nos maisons, nous sommes venus ici. И идет поклонение. Et Мы il y a поем Богу l'adoration qui песни. va et nous chantons à Dieu. Потому что то, что мы поем, не только это поклонение, как сказать, песни, это один из способов, как мы можем поклоняться. Vous savez, les chansons, c'est une des possibilités comment nous pouvons adorer Dieu. Потому что нам кажется, что поклонение это только петь и все. Нет. Nous pensons à l'adoration, c'est seulement chanter. Non. Это один из способов, как мы можем поклоняться Богу. C'est une des possibilités comment nous pouvons adorer Dieu. И у нас есть эта возможность. Et nous avons cette opportunité. И иногда печально видеть, Et parfois, что идет поклонение, tu vois qu'il y a l'adoration qui va. мы поем Богу, Nous chantons и à мы Dieu. выражаем Ему нашу верность, наше послушание, наше смирение через песни. Au travers des chansons, nous lui exprimons notre fidélité, notre amour. И в зале мы просто так, извините, то потолок, то Et dans что la смотрим. salle, on regarde seulement les yeux en haut, on regarde le plafond. Святые, Bien-aimé, поклонение это твое сердце. l'adoration, c'est ton cœur. Поклонение это мое сердце. L'adoration, c'est mon Давайте cœur. сегодня вместе, Mettons-nous ensemble aujourd'hui. вместе Ensemble, придем к Нему, nous allons venir à lui. придем к Богу, Nous allons venir à Dieu, чтобы мы смогли поклониться Ему, que nous puissions мы l'adorer, смогли Ему принести свои сердца, que nous pouvons lui apporter nos cœurs. мы смогли открыться Ему, Nous
pouvons nous ouvrir à lui. Он достоин славы. Il mérite la gloire. Он достоин поклонения. Il mérite la gloire. Никто из нас здесь Personne d'entre nous не ici достоин моего поклонения. mérite mon adoration. И твое поклонение тоже никто здесь это не Et заслуживает. personne ici ne mérite ton Но adoration. поклонение, наше поклонение, Notre adoration, это Богу. c'est à Dieu. Это Богу. C'est à Dieu. Это Богу. Аминь. à Dieu. Аминь. Amen. И давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout. Дети, выходите, пожалуйста, сюда. Дети, Les enfants, выходим. venez s'il vous plaît. Дети, выходим на молитву, пожалуйста, si vous êtes là, enfants, venez. venez, Les on va enfants, prier. s'il vous plaît, approchez. On va prier pour vous. Alléluia. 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 Venez les enfants, c'est très bien. Merci beaucoup. Venez. Давайте мы прострем свои руки. Nous allons étendre nos mains. Молитва – это также поклонение Богу. La prière, c'est également l'adoration à Dieu. Аминь. Давайте просто представим наших детей Богу. Et nous allons présenter nos enfants devant Dieu. Alléluia. Alléluia. Moi, je les mets ici, eux, ils viennent ici. S'il vous plaît, passez de l'autre côté parce qu'ici, il est un peu froid avec l'air climatisé. Ok, de ce côté, c'est mieux pour vous, c'est mieux comme ça, ok? Я тут защищаю. Давайте будем молиться. Аминь. Nous allons prier. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя за наших Alléluia, детей. Seigneur, nous te remercions pour nos enfants. Господь, благодарим за каждого ребенка. Seigneur, nous te remercions pour chaque enfant. Боже, мы просим Тебя, чтобы Ты простер руку свою. Seigneur, nous te demandons que tu puisses Да, étendre Господь tes Бог. mains. Oui, Seigneur. Руку свою, Боже, на наших детей. Ta main sur nos Чтобы enfants. они всегда имели во всякое время, во всяком месте. Qu'ils puissent avoir en tout Твою temps защиту и ta безопасность. protection et ta Мы sécurité. молимся, Господь, чтобы Твое Слово, Господь, Nous prions que ta parole оно селось в их сердца. qui puisse être sémée dans leur Да, Господь Бог, Oui, Seigneur в этом Dieu, раннем возрасте, dans ce bas чтобы âge, Твое Слово Божие было посеяно в их сердцах. que ta parole soit Во sémée dans leur имя cœur. Иисуса Au Христа. nom de Мы Jésus-Christ, благословляем каждого ребенка. bénissons chaque Мы enfant. благословляем, Господи Боже, учителей, Господь. Nous bénissons également les Во professeurs. имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Пожалуйста, вы pouvez aller, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Allez-y. Аллилуйя. Дорогие, Bien-aimés, поэтому будь готов сегодня. voilà pourquoi sois prêt Открой aujourd'hui. свое сердце. Ouvre ton cœur. Открой свое сердце. Ouvre ton cœur Это чтобы поклониться Богу. pour adorer Dieu. Поклонение это прежде всего сугубо личное. Adorer Dieu, c'est quelque chose de Ты personnel. можешь быть рядом с женой. Tu peux être avec ta femme Или à рядом côté, с мужем. avec, Или рядом с les autres, ребенком твоим. avec ton enfant à côté. Послушай. Écoute-moi. Это твое поклонение C'est Богу. ton adoration à Dieu. Это твое поклонение Богу. C'est ton Это adoration à Dieu. мое поклонение Богу. Ça va être mon Да, adoration à конечно, мы Dieu. вместе поем. J'aimerais que nous chantons. Но так как поклонение является личным, Comme внутренним, l'adoration est то personnelle, Бог смотрит лично каждому, как каждый поклоняется et Ему. Dieu regarde le cœur de tout un chacun, comment chacun l'adore. Аминь. Amen. Поэтому пусть Бог благословит тебя. Et que Dieu vous bénisse. Пусть Бог благословит наших левитов. Que Dieu bénisse Чтобы мы nos вместе vies. сегодня Qu'ensemble смогли просто aujourd'hui, прийти que nous puissions в venir. благоговении, Nous venons с avec respect, уважением, с почтением avec honneur прийти к нашему Богу devant notre и Dieu. воздать Ему хвалу, Et lui donner l'adoration. воздать Ему честь. On lui donne l'honneur qu'il mérite. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому я рад, что ты подготовился сегодня. Je suis content que tu t'es préparé Ты aujourd'hui. подготовился, чтобы прийти в Дом Божий. Tu t'es préparé pour И venir dans la пусть твое présence de Dieu. сердце, Et que ton cœur, как говорится, готово сердце мое, Божье. comme il était dit, mon Готово cœur est сердце мое. prêt. Que mon cœur est prêt. Готово сердце мое. Mon cœur Чтобы est prêt поклониться. pour adorer. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Пусть Бог благословит всех нас. Que le Seigneur nous bénisse Amen. tous. Amen. В мире нет никого, кто сравнится с тобой. Нет подобных тебе, ты наша любовь. Ты здесь, мой Бог.
сравнится с тобой. Нет подобных тебе, ты наша любовь. Ты здесь, мой Бог. Никакая любовь не сравнится с твоей. На свободу мне ты и разрушил мой грех. Ты здесь, мой Бог. Нежный Дух Святой, приди ко мне. Я жажду, Бог мой, утонуть в тебе.
Святой. Alléluia, Saint-Esprit. Аллилуйя, Дух Святой. Saint-Esprit, nous te saluons dans cet Мы endroit. приветствуем Тебя на этом месте. Nous te saluons dans cet Мы endroit. приветствуем Тебя. Tu es le bienvenu ici. Добро пожаловать здесь. Дух Святой, Esprit Saint, Saint-Esprit, Дух Святой, conduis-nous aujourd'hui. веди нас сегодня. Prends le contrôle de ce culte, Возьми контроль этого служения. comme tu l'as fait dès le début. Как Ты это начал, Bénis chacun d'entre nous. благослови каждого из нас. Bénis chaque cœur. Благослови каждое сердце. Bénis mon frère et ma soeur qui est présent. Благослови моего брата, мою сестру, которые здесь. Bénis mon frère et ma soeur qui nous suivent en ligne. Благослови также те, которые онлайн, моего брата, мою сестру. Et bénis ceux qui vont nous suivre par la suite. И также те, которые позже будут смотреть. Nous voulons que toute l'honneur, Мы хотели бы, чтобы вся слава, toute la gloire чтобы все величие soit rendue à Jésus-Christ. были отданы Иисусу Христу. Seul à Jésus-Christ qui le Только Иисусу. utilise chacun d'entre nous. Употреби каждого из нас. Que nous soyons une bénédiction pour les autres. Для того, чтобы стать благословением для других. Père, aujourd'hui, Отец, quand je сегодня me tiens devant toi, я стою перед Тобой. c'est pas parce que je suis meilleur, Не потому, что я лучше, mais c'est par ta grâce. но по Твоей Par благодати, ta grâce. по Твоей Que милости. tu me donnes cette Ты opportunité. даешь мне эту возможность C'est le canal par lequel tu vas bénir ton peuple. быть каналом, через который Ты благословишь свой народ. Le canal par lequel tu vas proclamer ta parole. Канал, через который Ты провозгласишь Твое Слово. Et comme il est déclaré dans ta parole, И как сказано в Твоем Слове, ta parole ne revient pas encore en vain. Твое Слово не возвращается к Тебе тщетно, Elle accomplit toujours ce pourquoi tu l'as envoyé. но всегда совершает то, ради чего Ты посылаешь его. Père, ma prière aujourd'hui, Отец, моя молитва que сегодня, cette parole это чтобы это Слово, localise quelqu'un aujourd'hui. чтобы это Слово могло найти каждое сердце сегодня. Localise quelqu'une aujourd'hui. Чтобы это Слово нашла кого-то. Que cette parole aujourd'hui Чтобы это Слово сегодня, fasse du bien, оно просто было нам в добро. nous illumine, Оно просто оживило нас ouvre notre esprit и открыло наше сердце. et que la révélation И чтобы soit откровение palpable dans nous. было ощутимо в нашей жизни. Et je demande que tu bénisses chacun d'entre И nous. я прошу, чтобы Ты благословил каждого из Dans нас. le nom puissant de Jésus, В могущественном имени nous avons ainsi prié. Иисуса мы молились. Amen. Аминь. Amen. Аминь. J'aimerais que tu trouves 2-3 personnes que tu puisses les saluer et dire que le Seigneur est ici. Я хочу, чтобы ты нашел одного, двоих, троих людей и благословил, скажи, Бог здесь. Gloire à Dieu. Слава Богу. Nous bénissons l'Éternel pour cette journée. Мы благословим Господа за сегодняшний день. Amen. Аминь. C'est toujours une bonne chose, les frères et les sœurs, d'être ensemble. Всегда приятно братьям и сестрам быть вместе. Aujourd'hui, par la grâce de Dieu, Сегодня по милости Божьей et j'ai l'opportunité de partager la parole. у меня есть возможность поделиться Словом. Et ma prière est que Dieu m'utilise comme son canal aujourd'hui. И моя молитва, это чтобы Бог сегодня, правда, употребил меня как канал. Pour me bénir Для того, чтобы прежде всего благословить et меня, pour te bénir. и чтобы благословить тебя также. Dis Amen. Скажи Аминь. Dis Amen. Скажи Аминь. Qui est prêt à recevoir la parole de Dieu? Qui est prêt à recevoir la parole? Кто готов сегодня принять Слово? Ouais, les autres ne sont pas prêts. А что, другие еще не готовы, что ли? Amen. Аминь. Je vais vous partager un secret. Я с вами поделюсь секретом. Quand on est dans la présence de Dieu, Когда мы в Божьем присутствии, Dieu peut commencer à te bénir avant d'écouter la parole. Бог может даже начинать тебя благословить, прежде нежели ты уже слово услышал. Ou bien pendant l'adoration, Или во время поклонения, Dieu peut te bénir également. Бог также может тебя благословить. Voilà pourquoi on ne sait jamais quand est-ce que Dieu peut bouger ou bien faire un mouvement dans ta vie. Поэтому мы никогда не знаем, когда Бог, Он что-то совершает в твоей жизни. Sois seulement ouvert à recevoir. Просто будь готов, будь открытым для того, чтобы принимать. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. Alors aujourd'hui, comme je l'ai dit au début, j'ai l'opportunité et la grâce de partager la parole. Сегодня, как я сказал в начале, у меня есть возможность и привилегия поделиться словом. Et je ne peux pas commencer cette parole sans dire qu'aujourd'hui, j'opère sous l'onction du papa de la maison. Я не могу начинать это собрание, если прежде не указав, что я сегодня проповедую под помазанием. Et Pamazan нашего пастора, c'est-à-dire que l'onction de notre Père. Я под его помазанием. Et nous remercions pour cette opportunité que nous pouvons bénir le peuple de Dieu. Мы благодарим за эту возможность, которую мы имеем, чтобы благословить народ Божий словом. Et que le Seigneur le bénisse. Чтобы Бог благословил его. Et qu'il te bénisse également.
I także i Ciebie Bóg Si tu błogosławi. es d'accord avec ça, crie Amen. Jeśli согласен, скажи Amen. Amen. Alors, j'aimerais attirer ton attention et mon attention. Я хотел бы прежде всего обратить твое внимание и мое внимание. Je pense que pendant la prédication d'aujourd'hui, Я думаю, что я просто чувствую, что во время проповеди сегодня il y a des choses que Dieu va faire dans ta vie et dans ma vie. есть какие-то вещи, которые Бог будет совершать в твоей жизни и в моей жизни. Voilà pourquoi je t'encourage. Вот почему я ободряю тебя. Ne regarde pas ton voisin. Не обращай внимания на твоего соседа. Après le culte, tu peux parler avec lui comme tu veux. Конечно, после богослужения говори с ним сколько хочешь. Sois connecté à la parole. Будь просто присоединен к Слову. Je crois que Dieu va te communiquer quelque chose. Я убежден, что Бог даст тебе что-то. Si tu es ouvert avec moi, dis Amen. Если ты открыт со мной, скажи Аминь. Amen. Alors aujourd'hui, je vais prêcher sur le thème les dangers de l'ignorance. Сегодня я буду проповедовать на тему опасности невежества. Les dangers de l'ignorance. Опасности невежества. Nous savions avec vous que quand on n'a pas une connaissance, on marche dans l'ignorance. Я знаю, что когда у нас нету достаточно знания, мы ходим в невежестве. Amen. Аминь. J'aimerais directement dire que l'ignorance, ce n'est pas un démon. Я хочу прежде сказать, что невежество – это не демон. L'ignorance, on ne peut pas le chasser en priant. Мы не можем выгнать или изгнать. On ne peut pas lier l'ignorance. Мы не можем его привязать. Mais il y a un moyen que nous allons voir comment chasser l'ignorance de notre vie. Но есть возможность просто выгнать его из нашей жизни. L'ignorance est une porte, si on l'ouvre, le diable peut rentrer et puis il va rester là-dessus. Знаете, если мы откроем двери через невежество, то дьявол может войти и остаться даже. Amen. Аминь. L'ignorance, ce n'est pas un démon, comme je l'ai dit dès le début. Невежество – это не демон, как я об этом уже указал. Alors, j'aimerais que nous lisons nos 4 passages bibliques pour lesquels je vais mettre comme de base et par la suite, je vais continuer. Я хотел бы, чтобы мы прочли мои 4 основные стихи, которые я взял как бы за основу, и затем мы продолжим. Amen. Аминь. Le premier passage biblique, Первое место Писания ça sera Osée, le chapitre 4 et le verset 6. – это Осия 4:6. La Bible déclare, Библия говорит, mon peuple est détruit par manque de connaissance, parce que tu as rejeté la connaissance, de même je te rejetterai, afin que tu ne sois plus prête, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, moi aussi j'oublierai tes enfants. истреблен Осия 4:6. Истреблен будет народ мой за недостаток видения. Так как ты отверг видение, то и я отвергну тебя от священнодействия предо мною. И как ты забыл закон Бога твоего, то и я забуду детей твоих. Amen. Аминь. Ici, Dieu fait un constat. Здесь Бог делает какую-то заметку. Il remarque que le peuple est détruit. Он замечает, что народ истреблен. Retiens, mon peuple est détruit. Запомни эти слова, что allons мой revenir народ là-dessus. истреблен. Nous allons revenir. Потому что мы вернемся к этому. Dans le livre de Proverbes, В книге притчи, le chapitre 11, притчи 11 главе, le verset 9, стихе 9, la Bible déclare, Библия говорит, les justes sont délivrés par la connaissance. Proverbe 11, 9. C'est parce que vous avez? oui, c'est, en russe c'est 11-8. Oui, ok, c'est bon, c'est 11-8. Ouais. En français, c'est 11, 8. C'est bon, oui. En russe aussi, c'est 11, 7. 11, 8. Oui, tout c'est vrai. Праведник спасается от беды, а вместо него попадает в нее нечестивый. L'homme droit est délivré de la détresse et le méchant y entre à sa place. Amen. Amen. Et nous regardons également le même livre de Proverbes, le chapitre 24, И мы также посмотрим ту же самую книгу притчи, 24 главу, le verset 4. стих 4. Je lis. Читаю. Par la connaissance, les chambres sont remplies de tous les biens précieux et agréables.
is umeniem внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Amen. Amen. Nous prenons l'évangile de Jean, Мы берем Евангелие от Иоанна, le chapitre 8 8 главу, et le verset 32. 8:32. La Bible déclare, Библия говорит, et vous connaîtrez la vérité, познайте истину, et la vérité. и истина сделает вас свободными. Donc, c'est la vérité que vous connaîtrez Значит, истину, которую вы познаете, qui va nous rendre libres. именно она и освобождает вас. Dis Amen si tu me suis. Скажи «Амен», если ты со мной. Amen. Alors, nous voyons ici que le grand ennemi de l'homme, И мы видим здесь, что самый большой враг человека ce n'est pas toujours le péché, это не всегда ce n'est грех, pas toujours Satan, это не всегда сатана. bien que c'est l'ennemi suprême, Хотя сатана, он и есть главнокомандующий, главный враг человека. mais le grand ennemi de l'homme, Но на самом деле настоящий враг ton человека, vrai ennemi, настоящий враг твой, mon vrai ennemi, настоящий враг мой, c'est l'ignorance. это невежество, C'est le manque de connaissance. отсутствие знаний. Dis avec moi ignorance. Скажи со мной невежество. Dis avec moi l'ignorance. Скажи невежество. L'ignorance dans les lois de Dieu, Невежество в законе Божьем, l'ignorance dans les principes de Dieu. невежество в принципах Божьих. Amen. Аминь. Parfois, l'ignorance va aller plus loin à ce que tu ne connais pas quelle est ton identité en Jésus-Christ. Иногда даже это невежество идет дальше, что ты даже не знаешь, кто ты во Христе Иисусе. L'ignorance fait à ce que tu ne connais pas quelle est ta place dans ton église locale. Невежество делает так, что ты даже не можешь знать, какое же мое место в моей поместной церкви. Dieu ne t'a pas sauvé, ne m'a pas sauvé, seulement dimanche je viens à l'église. Бог не спас тебя, не меня, лишь чтобы мы просто посещали церковь по воскресеньям. Dieu nous a sauvés parce qu'il y a un but. Бог спас нас, потому что есть цель. C'est à toi de découvrir ce but-là Это тебе необходимо узнать, разузнать эту цель dans ta marche avec le Seigneur. в твоем хождении с Богом. Amen. Аминь. L'ignorance peut également nous affecter dans notre couple, dans notre vie de famille. Невежество также может повлиять на нас в нашей семье, в нашей семейной жизни. L'ignorance peut nous affecter dans la société. Невежество также может на нас просто в обществе негативно на нас повлиять. Quand la société te dicte comment tu dois être, Когда общество говорит тебе, каким ты должен быть, comment tu dois t'habiller, как тебе нужно одеться, comment tu dois faire le maquillage pour les sœurs, как тебе нужно краситься для сестер, comment tu dois coiffer tes cheveux. как ты должен стричься для братьев. Amen. Аминь. C'est l'ignorance qui te pousse à cela. Невежество тебя просто толкает на это. Et l'ignorance И невежество, te ferme également les portes des opportunités professionnelles. невежество также закрывает перед тобою двери возможностей. Amen. Аминь. L'ignorance a une petite sœur У невежества есть младшая сестра. qui s'appelle la peur de tenter. У невежества есть младшая сестра, имя которое страх пробовать. Tu ne veux pas risquer. Ты не хочешь рисковать. Tu ne veux pas essayer. Ты даже не хочешь пробовать. Tu veux rester dans ce que toi tu connais. Ты хочешь остаться в том, чего ты уже знаешь. Alléluia. Аллилуйя. Mais que Dieu nous fasse du bien aujourd'hui. Но пусть Бог поможет нам сегодня. L'ignorance est la cause de la destruction. Невежество – это причины разрушения или же истребления. Tu sais, parfois, toi et moi, Ты знаешь, иногда ты и я, nous blâmons le diable pour rien. мы иногда просто ругаем дьявола просто так, зря. Parfois, il n'est pour rien. Иногда он ни при чем. Mais souvent, il est toujours là. Но хотя в основном он и есть при чем. Je prends un exemple. Я беру пример. Si tu manges bien, tu Yes. manges mal. Если ты плохо питаешься, À un certain temps, tu tombes malade. через какое-то время ты заболел. Dis-moi, qu'est-ce que le diable a fait là-dessus? Скажи мне, вот, в чем дьявол виноват? Moi, je me rappelle quand on était à Lugansk, Я помню, когда мы еще были в Луганске, nous sommes partis à une cellule de prière. мы пошли на какую-то домашнюю группу, молитвенную группу. C'était dans un immeuble, je crois, de 12 étages. Это было в такой, в 12-этажном доме. Et là-bas, notre sœur louait un appartement là-bas. И там наша сестра снимала квартиру. Et quand nous sommes arrivés, И когда мы пришли, dans le corridor, il n'y avait pas la lumière.
В коридоре не было света. Au 11e, il y avait la lumière, mais au 12e, il n'y avait pas la lumière. В 11-м был свет, было освещение, но в 12-м не было освещения. Dès qu'on est arrivé au 12e, Как только мы поднялись до 12 этажа, on a senti qu'il n'y a pas la lumière. мы просто ощутили, что нету Il y a un qui dit prions. освещения. Один из нас говорит, давайте помолимся. On voulait prier, И мы захотели là, молиться. je dis stop. Mais regarde, peut-être il n'y a pas de lampe ou bien il faut faire quelque chose. Потом мы просто решили помолиться, а потом одна сестра сказала, стоп, подождите, давайте проверим, а может просто нет лампочки. On a juste touché la lampe Мы просто лампу взяли, вкрутили, et c'était allumé. и свет появился. Regarde là où pouvait nous amener l'ignorance, commencer à prier pour quelque chose qu'il fallait seulement tourner. Знаете, вот куда могло нас довести невежество, просто незнание, мы там начали там молиться, орать, хотя нужно было просто прикоснуться к лампе и закрутить лампу нормально в патроне. Une question pour toi. Вопрос к тебе. Si on avait prié, Если бы мы молились, est-ce que tu penses qu'un ange serait descendu pour mettre la lumière? как ты думаешь, ангел бы спустился и вкрутил бы лампочку в патроне? Oui, Dieu peut tout faire. Конечно, Бог все может. Mais là, il fallait juste tourner. Но здесь нужно было просто взять лампочку и включить в патроне Moi, нормально. c'est ce qui arrive dans nos vies. Иногда это то, что чаще всего так и получается в нашей жизни. Le fait que nous n'avons pas la connaissance de quelque chose, Тот факт, что у нас нет достаточно знания о чем-то, ça nous amène des conséquences ou bien on fait beaucoup d'erreurs. это приводит нас к таким последствиям. Или же мы совершаем много ошибок. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Если со мной скажи «Аминь». Alors, Dieu fait un constat dans le livre de Osée. И знаете, в книгу пророка Оси Бог делает такую как-то заметку. Il dit, mon peuple est détruit par manque de connaissance. Он говорит, народ мой истреблен из недостатка видения. Alors, je vais m'appuyer sur ce passage Я возьму за основу этот стих, pour partager la pensée que j'ai reçue dans mon cœur. для того, чтобы поделиться с вами тем откровением, которое Бог дал мне. La connaissance ici, Знание здесь, en premier, во-первых, ce sont les lois et les principes de Dieu это закон и принципы Божьи, qui sont décrits dans la Bible. которые описаны в Библии. Amen. Аминь. Si tu as remarqué, Если ты замечал dans la société, в обществе, dans la vie, в жизни, dans n'importe quelle ville, в любом городе, dans n'importe quel village, в любом деревне, il y a toujours des signes pour te diriger. всегда есть знаки, которые показывают нам, как устроено движение. Chez nous en Afrique, У нас в Африке, quand vous allez au village, là où il y a la forêt, когда вы направляетесь в деревню, там, где есть лес, quand vous rentrez большой dans une лес, forêt, и когда вы входите в лес, au fur et à mesure que vous marchez, тем больше вы входите вглубь, les gens qui habitent au village, люди, которые аборигены, то есть люди, которые там живут, pour reconnaître le chemin retour, для того, чтобы узнать дорогу, путь назад, au fur et à mesure que vous avancez, чем глубже они входят в лес, ils font des signes. они как там знаки ставят. Tu vois, tu coupes un arbre, il fait quelque chose. Какие-то метки, или они там какое-то дерево обрезали, или там какую-то отметку поставили. Moi, j'ai grandi dans la ville, je ne savais pas c'est quoi. Знаете, я рос в городе, поэтому я не знал, что это Je такое. vois au fur et à mesure qu'on avançait dans la forêt, И я видел, что тем глубже мы входили в лес, on mettait un peu de signes. тем там какие-то места, там что там рисовали, то делали, то обрезали. À certains moments, moi, j'ai posé la question, mais pourquoi tu fais ça? Но через какое-то время я уже не мог терпеть. Я спросил, зачем это все делаешь? C'est pour savoir comment revenir. И он сказал, это для того, чтобы знать, как нам обратно добираться. Amen. Et Через c'est la путь même назад. chose dans la société et dans la vie. Это то же самое в обществе и в жизни. Dans la parole de Dieu, В Слове Божьем nous avons toute l'instruction pour notre vie. у нас есть вся инструкция для нашей жизни. Dans notre vie, dans la société, dans notre vie professionnelle, В нашей жизни, в обществе и, конечно, также в нашей профессиональной жизни. nous avons également ce genre de signes. У нас также есть такие знаки. Pour que ça soit beaucoup plus compréhensible, Для того, чтобы было более понятным, quand tu vas dans un aéroport, когда ты направляешься в аэропорт, tu vas regarder, il y a des signes. ты увидишь, что есть знаки. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a déjà pris l'avion? Есть кто-то тут, который самолет брал, использовал самолет. Bon, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a un avion? Есть ли тут у кого есть самолет свой? Amen, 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 amen. C'est pas mauvais d'avoir un avion. Hein? Это неплохо иметь свой самолет. Il y a d'autres personnes qui ont des avions, pourquoi pas nous? Знаете, есть другие люди, у которых самолет есть. Почему мы не можем иметь самолеты? Ignorance. Опять невежество, видите?
Amen. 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 Ok. Alors, quand tu es à l'aéroport, Знаете, вот когда ты в аэропорту, le secret de l'aéroport, секрет аэропорта de regarder ce qui est écrit sur ton billet — это посмотреть, что написано на в твоем билете, et regarder en haut. и посмотреть выше тебя. On te dit où se trouve le gate. И тебе покажут там, где находится гейт. Si c'est la porte 18, Если это 18 секция, tu lèves tes yeux, ты поднимаешь глаза, tu suis juste là où c'est la direction de la porte 18. ты просто идешь по стрелке, там, где указывает 18. Et c'est comme ça que tu vas arriver à ton avion. Таким образом ты доберешься до твоего места посадки. Alors, ici, dans le livre de Osée, И здесь в книге пророка Оси Dieu dit mon peuple. Бог говорит: народ, мой народ. Il fait un constat. Бог как бы замечает. S'il dit mon peuple, Если он говорит мой народ, il y a aussi le peuple qui ne l'appartient pas. значит, есть народ, который не его. C'est comme nous disons mes enfants, И точно так же, как мы говорим, мои il y дети, a les enfants du voisin. значит, есть дети соседа. Il dit que mon peuple est détruit On parce говорит. qu'il lui manque la connaissance. Он говорит: народ мой народ, он разрушен, потому что не хватает знания, или же у него есть невежество. Alors, nous comprenons avec vous И мы понимаем с вами, le fait d'appartenir au peuple de Dieu, что тот факт, что мы принадлежим Божьему народу, ce n'est pas une garantie que tu ne seras pas attaqué par l'ignorance. это не гарантия, это не панацея о том, что ты не будешь атакован невежеством. Dis Amen avec moi. Скажи амин со мной. Dis Amen avec moi. Скажи амин. Non seulement qu'on est le peuple de Dieu, Не просто то, что мы являемся народом Божьим, mais le manque de connaissance но отсутствие знания или же невежество nous détruit. разрушает нас, истребляет нас. Le verbe détruire, Глагол разрушить или же истребить — ça te tue petit à petit, petit à petit. это то, что убивает тебя маленьким огнем, маленьким убивает тебя, мало-помалу. Pourquoi tue? Почему убивает тебя? Parce que tu n'as pas la connaissance. Потому что у тебя нет знаний. Oui, nous grandissons dans la société, nous grandissons dans la vie, nous sommes à l'église, nous avons besoin d'avoir la connaissance dans différentes directions. Да, мы растем в обществе, в жизни, мы в церкви, мы на работе, поэтому нам нужны знания в разных областях жизни. Dis Amen avec moi. Скажи амин со мной. Amen. Alors, c'est quoi la définition de l'ignorance? Скажи, какое есть определение невежества? Nous avons dit avec vous, ce n'est pas un diable. Мы сказали с вами, что это не дьявол. Nous avons dit que l'ignorance, c'est le manque de connaissance. Мы сказали, что невежество — это отсутствие знаний. Ça peut être le manque d'instruction. Это может быть отсутствие образования. Ça peut être le manque de savoir. Это может быть отсутствие именно просто каких-то конкретных знаний. Et le manque parfois de culture générale. Иногда просто это отсутствие простого человеческого воспитания. Amen. Амин. C'est ça l'ignorance. Это невежество. Alors, comment nous pouvons battre ou bien convaincre ou bien enlever l'ignorance dans notre vie? Как же нам быть? Как же разобраться? Как же мы можем разобраться с невежеством в нашей жизни? La clé de la liberté de l'ignorance, Ключ, именно ключ к свободе от невежества — c'est la connaissance. это знание. Amen. Амин. La clé de la connaissance, А ключ к знаниям c'est la vérité. — это истина. Et la clé de la vérité, И ключ к истине c'est Dieu le Créateur. — это Бог Творец. Amen. Амин. Amen. Амин. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi qu'il y a différentes connaissances? Il y a des mauvaises connaissances comme des bonnes connaissances. Согласны ли вы со мной, что есть знания, конечно, но есть хорошие знания, но также есть и плохие знания? Amen. Амин. Tu peux apprendre des choses pour détruire d'autres personnes. Ты можешь научиться чему-то, иметь какие-то знания для того, чтобы разрушить чью-то жизнь. Mais tu peux apprendre des choses pour aider d'autres personnes. Но ты можешь научиться чему-то, иметь какие-то другие знания для того, чтобы помочь другим людям. Dans le monde moderne, В современном мире la technologie est tellement évoluée технология настолько развита, que nous avons la capacité d'aller chercher n'importe quelle connaissance dans le domaine que nous ne maîtrisons pas.
В современном мире технология настолько развита, что у нас есть возможность пойти и найти все знания, которые нужны в любой сфере. Amen. Аминь. Il y a des cours qui sont gratuits Есть занятия бесплатные sur даже Internet. в интернете. Il y a des cours gratuits sur les canaux YouTube, par exemple. На YouTube можно также найти какие-то бесплатные занятия. On peut trouver également des instructions dans des livres. Мы можем также найти какие-то инструкции в каких-то книгах. Mais nous sommes tellement occupés Но мы настолько заняты, que nous n'avons même pas le temps de lire un livre. что у нас даже нет хватает времени даже прочитать какую-либо книгу. Bon, je ne vous demande pas de lever la main. Я не прошу, мы поднимали руки. Je te pose la question. Я просто задаю тебе вопрос. Quelle est la dernière fois que tu as lu un livre? Когда ты прочел какую-либо книгу последний раз? C'est quand la dernière fois? Когда это в последний раз? Quand est-ce la dernière fois que tu étais très occupé parce que tu allais au travail ou bien tu revenais du travail, tu dormais? То есть теперь скажи, когда последний раз ты был настолько занят и на работе, и пришел с работы, и сразу просто лег спать? Toi-même, tu sais. Сам ты знаешь. Je vais poser encore une autre question. Тебе задам другой вопрос. C'est quand la dernière fois tu es resté minimum 1 heure sur Facebook ou bien les réseaux sociaux? Когда последний раз ты был минимум час на Фейсбуке или же в других социальных сетях? Et quelle est la dernière fois que tu es resté minimum 1 heure à regarder la télévision? И когда последний раз ты минимум остался 1 час только смотреть телевизор? Dans le monde où nous vivons, В мире, в котором мы живем, l'ignorance est tellement développée настолько невежество развито, que nous devenons des paresseux pour aller chercher la connaissance. что мы становимся ленивыми, чтобы найти знания. Souvent, en tant que chrétien, on va dire que Dieu fera. C'est par la grâce. Чаще, как верующие, мы скажем, Бог сделает, по милости Божьей. Vous savez, j'ai fait une analyse. Вы знаете, я анализировал вещи, Je n'ai pas le temps de lire les livres. и я пришел к выводу, что у меня нет времени читать книги. Bon, je sais que vous, tous les jours, vous lisez la Bible. Hein, il n'y a pas de problème pour ça. Я знаю, что вы каждый день Библию читаете. В этом нет проблем, я понимаю Mais вас. tu as l'impression que tu n'as pas le temps de lire la Bible. Но, знаете, временами тебе даже кажется, что у тебя даже нет времени читать Библию. Quand tu ouvres la Bible, tu dors. Когда ты открываешь книгу, сразу засыпаешь. Mais quand tu es sur Facebook, tu peux faire 2 heures, 3 heures. Но когда tu te ты montes на en Facebook. Фейсбуке, даже 2-3 часа, сон как-то пропадает сам. Alors, comment j'ai trouvé la résolution à ce problème-là? Как же я нашел выход из этой ситуации? Pour aller chercher la connaissance. Для того, чтобы пойти и найти знания. Je suis sorti de ma zone de confort. Я вышел из моей зоны комфорта. J'ai fait ce qu'on appelle des formations. Я получил какие-то курсы. Я проходил. J'ai passé différentes formations Я проходил разные курсы, я прошел. et je comprends que dans la vie, à chaque fois, nous allons acquérir de la connaissance. И я понимаю, что в жизни с каждым разом мы будем приобретать знания. Je me rappelle, j'ai fait une formation. Я вспоминаю, что у меня был такой специальный курс. Comment lire un livre rapidement et retenir le maximum. Курс, цель курса, как читать книгу очень быстро и при этом запомнить очень многое. Je me rappelle, j'ai aussi fait une formation sur les réseaux sociaux. Я помню, я еще проходил один курс, этап, как быть в социальной сети. Tu dis, mais pourquoi tu fais la formation sur les réseaux sociaux? Но ты скажешь, зачем тебе проходить какие-то курсы именно по социальным сетям? Dans les réseaux sociaux, tu peux analyser les données des personnes qui sont en train de regarder tes vidéos ou bien regarder d'autres vidéos pour comprendre c'est quoi la tendance. Дело в том, что в социальной сети ты можешь посмотреть, кто же твои видео смотрит, для того, чтобы понимать, чтобы ты мог как бы иметь общее понимание, общее знание о том, кто следит за тобой, кто смотрит твои видео. Après, je me suis posé la question, И потом я себе задал вопрос. comment je veux lire les livres pour avoir une certaine connaissance dans les domaines que je veux développer. Как, я задал свой вопрос, каким же образом мне можем читать книги, чтобы иметь знания в тех областях, где я хочу развиваться? Pour moi, j'ai trouvé 2 possibilités. Для себя я открыл 2 возможности. Je vais partager avec toi. Я поделюсь с тобой. Première possibilité,
Первая возможность. Chaque matin, Каждое утро, d'abord, il faut acheter le livre. ну, конечно, для начала нужно купить книгу. Ou bien tu prends à la bibliothèque. Или ты берешь в библиотеке. Chaque jour, chaque matin, Каждый день, каждое утро, quand je prends le bus pour aller au travail, когда я беру автобус, чтобы ехать на работу, je lis 5 pages. я читаю 5 страниц. Quand je prends le bus pour revenir à la maison, Когда я беру автобус, чтобы ехать обратно домой, je lis aussi 5 pages. я еще 5 страниц читаю. Donc par jour, je lis à peu près 10 pages. Значит, в день я читаю приблизительно 10 страниц. Donc ce qui me revient que par semaine, je suis à combien? Это означает, что в неделю у меня сколько? Je suis à 50. У меня 50. Et par mois, je suis à 20. И в месяц Да, у меня 200 20. И в месяц 200. 200 pages par mois. 200 страниц в месяц. C'est déjà un livre. Это уже книга. Tu acquiers de la connaissance. Вот ты уже приобрел Je знания. suis parti encore un peu plus loin. Я чуть дальше даже пошел. J'ai commencé à écouter des livres audio. Я начал слушать аудиокниги. À la place de mettre la musique dans mon téléphone, Вместо того, чтобы загружать только музыкой в je телефоне, télécharge des livres audio dans les domaines que je veux développer. я скачиваю аудиокниги в тех областях, которые я хочу развить в своей жизни. Et quand je vais au travail, И когда я иду на работу, si je ne lis pas, если я не читаю, j'écoute les livres audio. я слушаю аудиокниги. Et de la même façon, j'écoute également la Bible audio. И таким же образом я также слушаю аудиобиблию. À un certain moment, je peux m'arrêter, par exemple, je suis en train de suivre la Bible audio. И иногда я, допустим, слушаю аудиобиблию, À un certain moment, mon esprit s'arrête sur quelque chose и в какой-то момент мой дух, он просто останавливается на какую-то вещь. et je m'arrête, je prends maintenant ma Bible, Я останавливаюсь, я беру свою бумажную je Библию. commence maintenant à méditer ou bien à rechercher, à aller en profondeur. Если я слушал Библию, там пришло какое-то откровение, я останавливаюсь, я беру свою Библию, и я открываю ее, теперь начинаю медитировать, начинаю теперь просто размышлять. Amen. Аминь. Si tu n'occupes pas ton esprit, Если ты не занимаешь свой дух, les autres vont l'occuper. значит, что-то другое будет его занимать. Tu ne peux pas rester comme ça. Dans le métro, tu vas écouter autre chose, tu vas aller dans Facebook, tu vas faire quelque chose. Ты не можешь просто так в метро ездить, просто смотреть там что угодно, обязательно ты только пойдешь на Facebook. Amen. Аминь. Si tu es d'accord avec moi, tu dis Amen. Если ты согласен со мной, скажи аминь. Alors, donc nous avons dit que le fait que tu n'as pas la connaissance, Мы сказали, что тот факт, что у тебя не хватает знания, c'est ce qui nous apporte des problèmes. это приводит нас к проблемам. Dans le livre de Jean, В книге Иоанна, le chapitre 3, в 3 главе, le verset 4, стих 4, nous voyons Nicodème qui était un docteur de la loi, мы видим Никодим, который был законоучитель, qui venait auprès de Jésus pour apprendre. который пришел ко Христу, чтобы научиться. Alors, pour chasser l'ignorance, Для того, чтобы выгнать невежество, nous avons изгнать его, besoin de la connaissance. нам нужно знание. Mais pour avoir la connaissance, Но для того, чтобы иметь знание, si tu as remarqué, если ты замечал, tu as besoin de sortir de ton confort. тебе нужно выйти из зоны комфорта твоего. Amen. Аминь. Quand tu veux apprendre quelque chose, Когда ты хочешь научиться чему-то, ça demande de sortir de ton confort это требует, чтобы ты вышел из зоны комфорта et de faire un effort. и приложить какие-то усилия. Amen. Аминь. Je vais prendre l'exemple de beaucoup de nos frères et sœurs ukrainiens Я возьму qui пример apprennent le français. многих наших братьев и сестер с Украины, которые изучают французский. Est-ce que vous n'avez pas remarqué que ça vous demande de faire un effort? Не замечаете ли вы, что от вас требуются какие-то усилия? Замечаете, да, что вам какие-то усилия нужно приложить? Amen. Аминь. Amen. Аминь. Nous aussi, quand on a appris le russe, А мы тоже, когда мы изучали русский язык, on faisait aussi un effort. точно так же, мы тоже прилагали усилия. Parfois, tu as l'impression que tu ne parleras jamais la langue. Иногда тебе кажется, что я никогда не заговорю на этом языке. Mais je te donne un secret, vous allez parler. Я скажу вам секрет. Вы обязательно будете разговаривать на французском. En russe, on dit Zagavarish. En russe, on dit tu parleras. Que tu veux Français. ou pas, tu vas parler. Захочешь или нет, ты заговоришь. Amen. Аминь. Et c'est la même chose Это то же самое dans les lois et les principes de Dieu. в законах и принципах Божьих.
Dieu crie que le peuple est détruit parce que le peuple n'a pas la connaissance. Написано, что народ, он разрушен, потому что у него не хватает знания. Connaissance des lois de Dieu. Знание закона Божьего. Nous ne savons pas qui nous sommes. Мы не знаем, кто мы. Nous ne savons pas que Dieu a mis ses principes et ses lois dans la Bible. Мы даже не знаем, что Бог свои законы и свои принципы вложил, именно поместил в Библии. Nous avons peur du diable à tout moment. Мы везде боимся дьявола. Attends, qui a peur de qui? Стоп, подожди. Кто должен кого бояться? Pose-toi la question. Задай себе вопрос. Tu te réveilles la nuit. Ты встаешь ночью. Il y a eu un cauchemar. У тебя какой-то кошмар. Qu'est-ce que tu fais? Что ты делаешь? Tu cries, tu pleures, Ты орешь, ты плачешь, ou bien tu te mets debout. или ты встаешь Tu dis au nom de Jésus, и говоришь: во имя je Иисуса chasse cette présence. я изгоняю это присутствие Amen. бесовское. Аминь. Dieu a dit ceci. Бог сказал слово Il следующее, nous a donné что нам дано, le pouvoir de devenir ses fils. Бог нам дал власть, или же возможность, или же способность быть Его детьми. Amen. Аминь. Et de la même façon, nous venons au nom de Jésus-Christ. И таким же образом мы приходим во имя Иисуса Христа. Voilà pourquoi, Вот почему, si jamais il y a eu un cauchemar la nuit, если вдруг у тебя ночью был какой-то кошмар, tu te réveilles ты встаешь, et tu déclares la parole. и ты провозглашаешь слово, Tu parles. ты говоришь. Parfois, tu as l'impression quand tu pries, Иногда тебе кажется, что когда ты молишься, tu penses que tu es dans le vide. ты думаешь, что ты просто как-то в пространстве просто. Parfois, tu parles, tu ne vois rien. Tu ne fais que parler. Ты говоришь, ты ничего не видишь, ты просто как впустую говоришь. Tu déclares les paroles. Ты провозглашаешь Tu слова. dis, quitte là. Ты говоришь: уходи, Je te lis. я связываю тебя. Tu ne le vois pas. Но ты его не видишь. Mais j'aimerais te dire que Ну, я хочу тебе сказать, dans le monde spirituel, в духовном мире la parole que tu as adressée là, те слова, которые ты говоришь, высвобождаешь, они прикоснутся к кому-то обязательно. Amen. Аминь. C'est comme si tu prends une arme, Это словно ты берешь какое-то tu es en train оружие, de tirer, и ты выстреливаешь в каком-то направлении. mais ça va tomber chez quelqu'un. Знаешь, обязательно попадет кому-то. Amen. Аминь. Et c'est l'ignorance qui fait à ce que nous ne comprenons pas la puissance de nos prières, la puissance de nos mots. Значит, именно невежество делает так, что мы не понимаем именно силу, которая есть в наших молитвах. Amen. Аминь. Et Nicodème qui avait compris cela, И Никодим, который осознал это, la nuit, il venait auprès de Jésus он ночью пришел ко Христу pour apprendre. для того, чтобы научиться. La question que je me pose entre toi et moi, Вопрос, который я задаю между нами. dans les domaines où toi tu ne comprends pas, ou bien tu as de la difficulté, В тех областях, которые ты не понимаешь, или же в тех областях, где у тебя есть какие-то сложности, qu'est-ce que tu as fait? что ты предпринял? Bon, d'abord, on va commencer par ça. Est-ce que tu connais les domaines dans lesquels j'ai de la difficulté? Вот на чем сначала вообще, знаю ли я, в каких областях у меня есть трудности? Est-ce qu'on connaît? Это прежде всего, это нужно определить. Bon, je vois que tout va bien ici. Hein? Знаем ли мы эти области? Я вижу, тут у всех все хорошо. Tout va bien là. C'est juste pour dire que Это dans les просто domaines, là où nous sentons que nous n'avons pas assez de connaissances, это просто, чтобы сказать, что в тех областях, где мы чувствуем, что у нас недостает знания, нам нужно пойти за знаниями. je vais prendre un exemple. Я беру пример. Quand je voulais acheter la maison, Когда я хотел купить дом, on parlait de score de crédit. говорили о... На русском языке. Кредитная история. Говорили о кредитной истории. Alors, comme je n'avais pas la connaissance dans ce domaine, Так как у меня не было знаний в этой области, vous savez qu'est-ce que j'ai fait? вы знаете, что я сделал? J'ai commencé à me former comment améliorer le score de crédit. Я начал учиться, как же я могу улучшить свою кредитную историю. Il y avait différentes possibilités. Были разные возможности. Et j'ai pris la possibilité la plus facile pour moi. Я взял самую простую возможность для себя. Je suis parti dans YouTube, Я пошел в YouTube, j'ai écrit я написал, comment améliorer le score de crédit. я в поисковике написал, как улучшить кредитную историю. Pendant une semaine, В течение недели j'ai écouté tous les spécialistes qui parlaient de score de crédit. я слушал множество специалистов, которые говорили именно о кредитной истории.
Quand j'ai fini de le faire, Когда я закончил это j'ai делать, commencé à comprendre qu'est-ce qui se passe. я начал понимать, что же происходит. Amen. Аминь. C'est gratuit. Это бесплатно. Je suis sorti de l'ignorance par rapport au score de crédit. Видите, таким образом, я вышел из невежества в области кредитной истории. Quand je voulais acheter une voiture, je crois que c'était ma deuxième voiture. Когда захотел купить машину, наверное, это была моя вторая машина, Comme c'est une voiture en occasion, так как это была бэушная машина, je n'étais pas spécialiste, je ne savais pas comment regarder quelle voiture acheter, moteur ou pas moteur. я не был специалистом, поэтому я не знал, на что обращать внимание. Et je suis encore parti sur YouTube. Я опять пошел на YouTube. Et j'ai regardé comment les gens vérifient les voitures en occasion. Я начал смотреть, как же люди проверяют уже бэушные машины. Au début, qu'est-ce que j'ai remarqué? Вначале, что я заметил, Un spécialiste, quand il veut vérifier la voiture, специалист, когда он желает проверить машину, il ouvre le capot, он открывает капот, il regarde. он там что смотрит. Moi, je dis, mais qu'est-ce qu'il regarde là-bas? Я думаю, что он там смотрит. Moi aussi, j'ai ouvert le capot, Я тоже открыл капот, je regarde. я смотрю, Bon, je vois le moteur, je vois я смотрю мотор, там аккумулятор, всего Qu'est-ce qu'il подряд. regarde, je ne sais pas. А что он смотрел там точно, я не знаю. J'ai continué à regarder. Я продолжал смотреть. J'ouvre encore le capot. Я опять открываю капот. Je regarde les mêmes choses, Я смотрю то же самое. mais lui, qu'est-ce qu'il regarde? Ну, интересно, а он вообще, что же он там видел? Après, j'ai suivi une vidéo. Потом я посмотрел одно Et là, il m'a видео, donné un peu plus de détails. и в этом видео я увидел, я имел более какие-то более дополнительные Il знания. a montré comment le moteur travaille. Он показал там, как же мотор работает. Il a montré comment écouter. Он показал, как слушать звук. Il a montré quand tu ouvres le capot, Он показал, когда ты открываешь капот, qu'est-ce qu'il fallait regarder. на что нужно было обратить внимание. Premièrement, il m'a montré comment vérifier si la voiture avait eu un accident ou pas. Он прежде показал, как же увидеть, эта машина, она уже битая или нет. Bon, je te dis, Я тебе скажу. tu ouvres le capot, Открываешь капот, tu regardes les bolts. Как называется? Les bolts, hein? les boulons, Les boulons qui sont là. Bolt. C'est bolt, on appelle ça, non? Les boulons là. Ouais. OK? Si tu vois que le boulon a été dévissé, Ты смотришь на эти болты специальные, если ты видишь, что их уже снимали хоть раз, c'est-à-dire si tu regardes, tu vas voir souvent dans le bouton d'une voiture, il y a toujours un trait bleu. Si ça a été dévissé, tu vas voir qu'il y a un peu la rouille tout autour. там сразу такой маркировка синего цвета. Если там уже открывали, ты видишь, что рядом там, так как использовали отвертку, то там, скорее всего, будет немножко ржавчина. Donc, j'ai commencé à regarder les bolts. Si Il y a- tout est comme à l'original, ça veut dire qu'il n'y avait jamais eu un changement de capot, pas d'accident. Я начал смотреть на эти болты. Если вообще там нету этих знаков, значит, я могу быть уверен, что ничего не меняли, ни капота там, не вскрывали такого ничего. Et c'est comme ça que j'ai appris, quand on ouvre le capot, qu'est-ce qu'on regarde? И таким образом я научился, когда открывает капот, на что обращать внимание. Et de la même façon, И таким же образом tu peux rentrer en toi, ты можешь в себе войти. tu te poses la question, dans quel domaine j'ai de la difficulté ou bien j'ai de l'ignorance? Таким же образом ты можешь просто размышлять в себе, в какой же области у меня есть какие-то сложности, или же в какой-то области мне не достает знаний. J'ai une bonne nouvelle pour toi. У меня есть хорошая новость для тебя. Tu as la possibilité et la capacité de faire fuir l'ignorance par la connaissance. У тебя есть и возможность, и способность выгнать невежество, получив знаний. Amen. Аминь. N'oublie pas que la clé pour chasser l'ignorance, c'est la connaissance. Не забывай, что ключ для того, чтобы выгнать невежество, это знание. La clé de la connaissance, c'est la vérité. Ключ к знаниям – это истина. Et la clé de la vérité, c'est Dieu, le Créateur. И ключ к истине – это Бог, Творец. Amen. Аминь. La même façon dans notre vie, То же самое в нашей жизни. si nous voyons qu'il y a des domaines dans lesquels ça ne fonctionne pas spirituellement ou avec les enfants ou bien dans n'importe quel domaine, Если мы видим, что есть сферы, где не получается, или же духовно не получается, или же с детьми, tu as la possibilité d'apprendre. у тебя есть возможность научиться. Il n'est jamais trop tard d'apprendre. Никогда не поздно начинать. Et personne ne peut dire que je connais tout. И также никто не сможет говорить, что я все знаю.
Tous les jours, nous apprenons. Dis Каждый Amen день avec мы moi. учимся. Скажи аминь на это. Мы Nous учимся apprenons каждый день. tous les jours. Да, каждый день мы чему-то учимся. Bon, si toi, tu n'apprends plus, Но если ты уже ничему не учишься, il y a différentes variantes. значит, есть разные варианты. Ou bien tu es déjà au ciel, tu es sur la terre, mais tu ne le sais pas. Возможно, ты уже на небе, и ты еще просто на земле ходишь, ты просто об этом не знаешь. Ou bien tu es déjà tombé, tu ne sais pas. Или ты просто, ты уже упал, ты уже просто уже не разбираешься. Nous apprenons tous les jours. Каждый день мы чему-то учимся. Tous les jours, nous repoussons les limites de l'ignorance Каждый день мы отодвигаем пределы невежества par la lecture de la Bible, через чтение Библии. par la recherche des connaissances Когда мы ищем знания dans des domaines que nous ne comprenons pas. в тех областях, которых мы не знаем. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Même si tu ne connais pas faire le gâteau, tu peux apprendre comment faire un gâteau. Даже если не умеешь делать торт, ты можешь найти знание, как торт делать. Amen. Аминь. Ne faites pas comme j'avais fait un jour. Не делайте, как я однажды сделал. Je n'avais pas la connaissance comment réparer les magnétophones. En ce temps-là, les Mayak. Qui connaît Mayak? У меня не было знания, как ремонтировать магнитофоны. Вы знаете, когда это был еще бывший СССР, такой магнитофон, который звали «Маяк». Je suis parti, je me suis inscrit pour le cours, comment réparer ça. Я пошел, я записался на курс, как ремонтировать такие магнитофоны. Le deuxième cours, Второе je занятие, reviens à la maison, le magnétophone ne fonctionnait pas. я вернулся домой, магнитофон не работает. Mais je n'avais pas encore fini le cours. Я еще не закончил курс. Et qu'est-ce que j'ai fait? И что я сделал? J'ai ouvert le magnétophone, Я открыл магнитофон, j'ai tout mis par pièce. я все разобрал по запчастям. Après, j'ai reconstruit, j'ai remis encore. Потом я все собрал. Mais seulement j'ai remarqué Но я только заметил il y a следующее, quelques détails qui étaient restés. что некоторые запчасти остались. Bon, je me suis dit, bon, ça c'était лично. Я сказал, ну, ça c'est ce qui était en Suisse, en supérieur. Et curieusement, И удивительно, je branche le magnétophone, я включил магнитофон, ça fonctionne. работает. Je me suis dit, mais oui, voilà, j'avais raison. Я сказал, вот я был прав. Après 1 heure, После одного часа la fumée. дым начал появляться. Alléluia. Аллилуйя. Quand tu veux apprendre, apprends comme il se doit. Когда ты хочешь научиться, научись как следует. Amen. Аминь. Amen. Amen. N'apprends pas à moitié. Apprends comme cela doit être. Не научись так пополам, не, научись так, как оно следует. Si la parole de Dieu te dit il faut pardonner, Если Слово Божье говорит тебе, нужно прощать, tu ne pardonnes pas à moitié. ты не прощаешь наполовину. Si jamais dans ton cœur on dit que tu dois appeler cette personne, ou bien tu dois le bénir, Если в твоем сердце написано, что ты должен этому человеку позвонить, или же ты должен его благословить, il faut le bénir. значит, надо его благословить. Amen. Amen. Parfois Dieu va te dire bénis cette personne $100 par exemple. Иногда Бог может говорить тебе, благослови этому человеку $100. Mais souvent on discute un peu. Hein? Но очень часто в этом момент мы спорим Je n'ai pas обычно. bien entendu. Я говорю, я не расслышал. Au nom de Jésus, quitte là. Во имя Иисуса выйди вон. Non, si Dieu a dit de bénir, il faut Но bénir. если Бог сказал благослови, нужно Il благословить. sait pourquoi tu as demandé И de Он bénir la знает, personne. почему Он просит тебя благословить того человека. Mais sois rassuré. Но будь уверенным, Tu ne vas pas tomber banqueroute parce que tu as béni une что personne. ты не попадешь в банкротство, потому что ты кого-то благословил. Dieu sait comment tout arranger pour que tu sois béni. Бог знает, как все провести таким образом, чтобы ты Бог быть благословленным. Amen. Аминь. Est-ce que tu reçois quelque chose? Ты что-то получаешь сегодня? Donc nous avons compris avec vous И мы поняли с вами, que l'ignorance что невежество n'est pas un démon, – это не демон, c'est le manque de connaissance, это отсутствие знаний. mais ce n'est pas une fatalité. Но это также не какая-то штука, которая фатальна. Nous avons la possibilité d'apprendre ou bien d'aller chercher des connaissances que nous n'avions pas. У нас есть возможность научиться или же пойти черпать те знания, которые нам не достают. Je te donne un défi. Я тебе бросаю вызов. Après ce culte-là, После этого богослужения je t'encourage я вдохновляю à тебя, regarder dans ta vie. чтобы ты смотрел в своей жизни. Prends un domaine. Возьми какую-то сферу. Maintenant, là où je parle, là, Когда я говорю сейчас, peut-être tu sens dans ton cœur. ты уже знаешь в своем сердце. Prends ce domaine-là. Возьми именно эту сферу в своей жизни. Pendant le mois prochain, Следующий месяц travaille sur ce domaine. работай в этой сфере. Travaille sur ce domaine. Работай, именно трудись. Si tu es dans la difficulté Yes. à bénir quelqu'un, Если тебе трудно кого-то благословить, c'est хорошо, да? всем Tout le tout le monde monde peut est à bénir. l'aise.
Si tu as la difficulté à bénir quelqu'un, Допустим, если именно у тебя проблема с тем, как люди, как благословить кого-то, fais-toi force. Chaque semaine, prends au moins $5, bénis quelqu'un. тогда сделай усилие. Каждую неделю возьми хоть $5, хоть кого-то благослови. Fais cela Сделай это. pendant un certain temps. В течение некоторого времени. Tu vas voir comment fonctionnent les principes et les lois de Dieu. И спустя время ты увидишь, как принципы Божьи функционируют, L'ignorance va действуют. quitter dans ta vie. Dans ce domaine. Невежество уйдет из этой сферы. в твоей Après, жизни. tu prends un autre domaine. Потом ты берешь другую Là сферу. où tu as la difficulté, Там, где у тебя также трудности. va dans cette direction. Иди в это направление. Apprends, Научись. pose des questions, Задавай вопросы. recherche de l'information. Ищи Va информацию. sur YouTube. Иди на YouTube. Si c'est dans la Bible, Если это va в dans la Библии, Bible. вникай в Библию, в Va en Писание. profondeur. Иди глубже. S'il faut prier, prie. Если нужно молиться, молись. S'il faut demander pardon, recherche les passages bibliques dont on parle du pardon. Если нужно просить прощения, ищи библейские стихи, где говорится о прощении. Parfois, quelqu'un t'a fait du mal, Иногда человек тебе сделал плохо. tu ne peux même pas pardonner. Тебе даже нет силы его простить. Je te comprends. Я понимаю тебя. La parole de Dieu dit, Слово Божье говорит, tu dois le laisser partir. ты должен отпустить его. Il ne mérite pas que tu le gardes en toi. Он не заслуживает, чтобы ты просто держал зло на него. Je ne sais pas à qui je parle. Я не знаю, кому я говорю. Mais il ne mérite pas que tu le gardes. Но он не заслуживает, чтобы ты держал зло на него. Libère-le. Освободи, выпусти его, освободи его. Libère-le. Освободи его. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Mettons-nous debout. Давайте встанем все вместе. Alléluia. Аллилуйя. Est-ce que tu as reçu quelque chose? Ты что-то получил сегодня? Alléluia. On Аллилуйя. n'oublie pas le défi. Мы не забываем именно то, что сказали, вызов. Quand tu auras le témoignage, Когда у тебя будет свидетельство, s'il te plaît, пожалуйста, viens témoigner. иди поделись. Когда ты пройдешь по этой сфере, ты что сделаешь, получаешь от себя, иди обязательно засвидетельствуй. Viens témoigner. Иди засвидетельствуй. Ça va encourager quelqu'un. Это кого-то вдохновит. Amen. Аминь. Convenu? Мы договорились? Amen. Аминь. Alléluia. On ferme les yeux, on va Аллилуйя. prier. И мы закроем свои глаза, будем молиться. Alléluia. Papa, nous te disons merci. Отец, мы благодарим Тебя. Nous te remercions pour cette parole Мы d'aujourd'hui. благодарим за сегодняшнее слово. Parce que tu es le Dieu qui donne la parole. Потому что Ты Бог, который даешь слово. Papa, si tu as mis cette parole dans mon cœur, Папа, если Ты положил это слово в моем сердце, tu as voulu faire sortir quelqu'un de l'ignorance. Ты просто этим путем хотел кого-то вывести из невежества. Avant tout, moi, ton serviteur, que tu Прежде всего, Ты хотел именно меня, твоего служителя, вывести из невежества. as ouvert les yeux. Ты открыл глаза. Tu as permis d'aller prendre la connaissance. Ты позволишь, чтобы я пошел за знаниями. Père, tu fais la même chose pour mon frère et pour ma soeur. Отец, Ты делаешь то же самое для моего брата, для моей сестры. Dans le domaine où il y a de la difficulté, В той сфере, где у него есть сложности, ouvre les portes. открой двери, Que l'ignorance ne puisse pas prendre le dessus. чтобы невежество не взяло верх. Descends par la puissance du Saint-Esprit. О, Дух Святой, наполни своим присутствием. Quelle que soit la situation, Независимо от ситуации. que une lumière vienne, Пусть свет приходит, que la connaissance vienne, пусть знания приходят, qu'il soit exposé à la connaissance, пусть он будет открыт к знаниям, qu'il soit exposé à la connaissance, пусть он будет предоставлен знаниям dans le nom puissant de Jésus. в могущественном имени Иисуса. Amen. Аминь. Je vais vous dire une dernière chose. Я вам скажу что-то последнее. Pendant que je priais, Вот в то время, когда я молился, je sens dans mon esprit я чувствую в своем духе, que par rapport à ta situation, что исходя из твоей ситуации, je prends un exemple. я просто так пример беру, Par наугад. exemple, tu es malade. Например, ты болен. Tu vas remarquer qu'autour de toi, Ты заметишь, что вокруг тебя, Dieu va permettre que tu puisses entendre les témoignages des gens qui étaient malades qui sont maintenant guéris. Бог, если ты болен, то Бог позволит, что вокруг тебя ты мог услышать свидетельства людей, которые получили исцеление. C'est un témoignage pour toi que Dieu commence à ouvrir les portes pour toi. Это для тебя свидетельство того, что, о том, что Бог начинает открывать двери для тебя. Si c'était des problèmes du fait que tu ne peux pas pardonner, Если это были проблемы, что у тебя какое-то есть непрощение, tu vas entendre les gens parler du pardon, du pardon, du pardon. ты будешь слышать людей говорить о прощении и о прощении. Ça veut dire que c'est ton temps d'aller dans cette direction. Это означает, что это твое время настало пойти по этому De направлению. la même façon, Таким же образом, que ça soit au travail, это может на работе, pour certaines connaissances, для некоторых знаний, que ça soit dans le domaine financier. это может быть в финансовой сфере. Dieu va te mettre toujours aux alentours, tu vas entendre parler de ça. Бог сделает так, что ты вокруг тебя, ты об этой теме будешь слышать. Si
Si c'est ton temps qui est arrivé, Yesi nastala tvoje vremya, tu vas entendre toujours les mêmes paroles va revenir. ti budeš slušati to že samo budeš повторяти, ti će slava. Et tu vas commencer à voir. I ti načneš Même vidjeti. toi qui prends la décision, tu vas acheter une voiture. Даже ti kad primaš rješenje kupiti Tu mašinu, vas remarquer la même voiture va venir maintenant tout autour de ti toi. zamećiš to, вот мысли о машине будут часто и часто вокруг тебя происходить. Amen. Амен. Que le Seigneur nous bénisse. Пусть Бог благословит нас. Gloire à toi, papa. Слава Богу, слава тебе, Отец. Alléluia. Аллилуйя. C'est maintenant le temps des омон et des offrandes. Аллилуйя. Теперь пришло время приношения и пожертвования. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Saditis pajalos. Сегодня я открывал собрание. Aujourd'hui, en ouvrant le culte, j'ai ouvert un passage biblique. Я говорил о поклонении. Je parlais de l'adoration. Амин. Amen. Вы помните об этом, да? Вы помните, да? Я говорил о поклонении. Est-ce que vous vous rappelez de ça? Je parlais de l'adoration. Я говорю, что настоящее поклонение исходит от сердца. Je dis la vraie adoration part de notre cœur. Это не потому, что я хлопаю громче всех, что я поклоняюсь лучше. C'est pas parce que j'acclame plus fort que tout le monde que j'adore mieux que les autres. Но это также не потому, что я молчу, что я поклоняюсь лучше всех. Et c'est pas parce que je suis mieux, je ne parle pas et que j'adore plus que tout le Что monde. поклонение это твое сердце. Et l'adoration, c'est ton cœur, Прежде всего. avant tout. Конечно, и затем мы имеем внешнее выражение. Bien sûr, de cela, nous avons l'expression extérieure. Поэтому затем уже то, что внутри нас, мы начинаем его выражать внешне. Voilà ce qui est à l'intérieur, nous commençons à l'exprimer à l'extérieur. Поклонение, L'adoration, поклонение, l'adoration, поклонение, l'adoration, поклонение. l'adoration, Это наше отношение к Богу. c'est notre relation à Dieu. Это наше почтение. C'est notre honneur que nous nous rendons. Это то, как мы уважаем Бога. C'est la manière comment nous respectons Dieu. Потому что поклонение Parce que l'adoration, это падать ниц перед. c'est s'incliner devant lui. А мы падаем ниц перед Богом. Et nous faisons tomber notre face devant lui en l'inclinant. Может быть, не физически, Peut-être pas de façon но physique, мы падаем ниц. Прежде всего внутри, mais nous в le своей faisons гордине. à l'intérieur de tout un chacun d'entre nous. В своей гордине мы падаем ниц. Et nous tombons comme ça là de nos cœurs. Потому что каждый из нас, он гордый. Et c'est parce que chacun de nous a son ego. И поклонение, Et это когда l'adoration, мы свое эго заставляем падать перед Богом. et quand nous prenons notre ego, nous l'obligeons à tomber devant Dieu. Когда мы с ним не спорим, Et nous ne discutons pas avec lui. но когда мы слушаемся, Et quand nous sommes à l'écoute, поклонение l'adoration выражается по-разному. est exprimée de différentes manières. Мы можем петь. Nous pouvons chanter, Это то, что мы знаем. c'est ce que nous savons. Это то, как мы привыкли с Et вами. c'est comme cela que nous sommes Мы habitués. поклоняемся, Nous adorons, мы поем. nous chantons. Но мы также поклоняемся, когда мы молимся. Et nous adorons également quand nous prions. Амен. Amen. Когда мы молимся, Quand nous prions, мы также nous поклоняемся. adorons également. Аллилуйя. Alléluia. Мы можем поклоняться через молитву. Nous pouvons adorer au travers de la prière. Есть много форм, как поклониться. Il y a différentes formes comment adorer. Мы также можем физически выразить наше поклонение. Nous pouvons également de façon physique exprimer notre adoration. Мы можем на колени стать. Nous pouvons se mettre à genoux. Это наше смирение перед Богом. C'est notre humiliation devant Dieu. Амен. Amen. Теперь на базе этого я хочу прочесть один стих. Sur la base de tout ce que j'ai dit, j'aimerais lire un verset. Это Матфея. C'est Matthieu. Эти стихи обычно их читают только в определенном празднике. Vous savez, ces passages bibliques, on les lit dans des différentes fêtes. Обычно его читают именно когда есть определенный праздник. On les lit quand il y a des fêtes. Une fête particulière. Какой праздник? Quelle fête? Рождество. Noël. Этот стих обычно его читают именно только на Рождество. Ce verset, on le lit souvent à Noël. Но я же понимаю, что Библия же не только для Рождества. Je comprends que la Bible, c'est pas pour moi seulement pour Это Noël. постоянно. C'est tout le temps.
Поэтому я взял этот стих, Voilà pourquoi j'ai pris ce verset. хотя сегодня не Рождество, Bien qu'aujourd'hui, ce n'est pas la fête de Noël, но нет разницы. il n'y a pas de différence. Это Слово Божье. C'est la parole de Dieu. Амен. Amen. Итак, Et voilà. читаю «Путешествие волхвов» Et je suis en train de lire le cheminement des mages. des mages. Я отпускаю, когда они там были с Иродом и так далее, когда они спросили, где царь, который родился и так далее, я все пропускаю. Je laisse passer le côté qu'il était avec Hérode, là où ils ont posé la question. Ouais, là, on lui a posé la question, où est-ce que le roi est né. Et tout ça, là, je laisse passer. И я прихожу к тому, когда они пришли к тому месту, где был младенец. Et je viens au moment, à l'endroit, là où ils ont vu le nouveau-né. Стих, глава 2, стих 10. Le chapitre 2 et le verset 10. Окей, с 9 стиха читать, 9 стиха. Je lis à partir du verset 9. Они, выслушавши царя, пошли. И вот звезда, которую видели, они на востоке, шла перед ними. Как наконец пришла и остановилась над местом, где был младенец. Et eux, ayant oui le roi, s'en allèrent et voici l'étoile qu'ils avaient vue dans l'Orient allait devant eux, jusqu'à ce qu'elle vint et se tint au-dessus du lieu où était le petit enfant. Увидевши же звезду, они возрадовались радостью весьма великою. Et quand ils virent l'étoile, ils se réjouirent d'une fort grande joie. Стих 11. Важно. Verset 11. И вошедши в дом, Étant entrés dans la maison, увидели младенца с Марией, матерью его, ils virent le petit enfant avec Marie, sa mère, и падши поклонились ему. et se prosternant, Поклонились ему и, открывши сокровища свои, принесли ему дары. Золото, ладан и смирну. et lui rendirent hommage en ayant ouvert leur trésor et lui offrirent des dons, de l'or, de l'encens et de la myrrhe. Когда я открывал собрание, Et quand au début du culte, говорил о поклонении, parlons de l'adoration, я читал место, j'avais lu un passage где biblique, было написано, là où c'était écrit что апостолы, que les apôtres, они приготовились ils se sont пойти в préparés Иерусалим. pour aller à Jérusalem. Для чего? Pourquoi? На поклонение. Ils sont partis à l'adoration. Библия говорит, La Bible déclare, эта Библия говорит, c'est la Bible qui déclare, мы приходим на поклонение к Богу. nous venons à l'adoration à notre Dieu. И есть разные формы Il поклонения. y a différentes formes d'adoration. Мы только что поклонялись через песни, Nous avons juste adoré au travers des chants. но если вы замечаете здесь, Si vous remarquez ici что волхвы, que les mages, они не пели. ils n'ont pas chanté. Волхвы не начали петь здесь. Ici, nous voyons que les mages n'ont pas commencé à chanter. А что они сделали? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Они открыли Ils ont ouvert свои сундуки, так назовем, leur trésor. и они достали свои, как там написано, по-нашему, то есть, конечно, здесь написано сундуки, да, но по-нашему они открыли свои кошельки. Ici, Ну, современный будет. ils ont ouvert leur trésor. On peut dire Или qu'ils ont ouvert leur банковский porte-monnaie. счет на телефоне. Ou bien ils ont ouvert leur compte qui était lié avec leur téléphone en ligne. Они открыли. Ils l'ont ouvert. Написано об этом. Il est écrit. Они поклонились ему и, открыв сокровища свои, принесли ему дары золота, ладан и смирну. Et ils tombèrent à terre, ils l'adorent et après avoir ouvert leur trésor. Сердце поклонника – это сердце благодарное. Le cœur d'un adorateur, c'est un cœur qui est reconnaissant. Сердце поклонника – это сердце, которое отдает. Le cœur d'un adorateur, c'est un cœur qui donne. Не только свои нужды Богу, Il a нет. juste ses besoins à Dieu. Это мы готовы отдать Год всю. Et ça, nous sommes prêts de même tout. Настоящий поклонник, Le vrai adorateur, он дает то, что его il Богу. donne
ce qui lui appartient à Dieu. Потому что он знает, Parce qu'il sait что то, что его, que ce qui l'appartient, на самом деле не его. en réalité, ça ne lui appartient pas. Это также Божие. Ça appartient également à Dieu. Настоящий поклонник Le vrai adorateur, знает источник il connaît la source благословения. de la bénédiction. Настоящий поклонник Le vrai adorateur, знает, il sait кто дает ему силу приобретать богатство. qu'il lui donne la force d'aller chercher la richesse. Настоящий поклонник, Le vrai adorateur, он послушен, il est à l'écoute, потому что он приносит то, что он должен приносить. il apporte ce qu'il doit apporter. Настоящий поклонник, Le vrai adorateur, идя на поклонение, quand il va à l'adoration, он готовится. il se prépare avant. Эти волхвы, Ces mages, они не оказались перед младенцем, ils ne se sont pas retrouvés devant l'enfant. и потом начали думать. Ils ont commencé à réfléchir. Боже, что же делать? Seigneur Dieu, qu'est-ce que je vais faire? Боже, что делать, Господи? Dieu, qu'est-ce qu'on va faire? Вот мы же нашли младенца. Donc voilà, nous avons trouvé. Ой-ой-ой, Oh, qu'est-ce как qu'on va жаль. faire? Oh, comment- Что делать, qu'est-ce что qu'on va делать? faire? Qu'est-ce Нет, qu'on va donner? Non. они знали, куда они идут. Ils savaient où ils partaient. Они видели звезду. Ils ont vu l'étoile. Они шли за звездою. Ils étaient partis après Звезда l'étoile. пришла. L'étoile est venue. Звезда остановилась. L'étoile s'est arrêtée. И они, то, что они готовили, Et ceux qu'ils avaient они не préparé, отдали Ироду. ils n'ont pas donné à Hérode. Почему? Pourquoi? Ну, потому что они готовили для младенца. Parce qu'ils s'étaient préparés pour aller Потому что donner они ça à l'enfant. готовили уже из своих стран. Depuis leur pays, Они ils s'étaient готовили. préparés. Ils s'étaient préparés. Они готовили это. Ils s'étaient préparés. Когда мы увидим его, Et quand nous allons le voir, этого младенца, когда звезда нам укажет, quand l'étoile va nous montrer, мы тогда достанем то, что мы готовили для него. en ce moment, nous allons faire sortir ce Поэтому qu'on по a préparé. дороге, Voilà par кого они chemin, встречали, peu importe они ce не qu'ils открывали, font, не давали им. ils n'ont pas ouvert leur Потому что trésor они donné. готовились. Parce qu'ils se sont préparés. Вопрос к тебе, ко мне. La question, Мы идем в c'est Дом pour moi. Божий. Nous allons dans la maison de Dieu Готовимся ли мы к тому, Est-ce что que мы nous nous Богу préparons? принести что-то? apporter quelque chose à Dieu. Или это для нас удивительно? Вау, пожертвование, Ou как bien так? pour nous, c'est un étonnement. Waouh! Quoi, on va donner les offrandes? Какая десятина? Quelle Как? vie? С чего? Comment? De quoi? С того, что ты получаешь. De ce que tu reçois. Нету новостей. Il n'y a pas de nouvelles ici. Идя на поклонение, идя в церковь, En partant à l'église, я знаю точно, je sais что я приду exactement по этому адресу. et que je viendrai à cette adresse. Я знаю точно, что я войду в зал. Que je vais rentrer dans la salle. Я знаю точно, Je что sais у нас exactement уже по привычке que par будет прославление. nous allons avoir l'adoration. Я знаю точно, sais что будет проповедь. Qui va avoir la Но prédication. я также знаю точно, C'est également что exactement будет пожертвование. qu'il y aura le temps des offrandes et des offrandes. Магии нет Il здесь. n'y a pas la magie ici. Амин. Amen. Блажение давать, Bienheureux celui qui donne нежели получать. que celui qui reçoit. Особенно в боксе. Ладно. Хорошо. Блажение давать, Bienheureux celui qui donne нежели получать. que celui qui reçoit. Божий принцип. Les principes de Dieu. Давать. Donner. Итак, Et voilà. волхвы, они достали. Les mages ont fait sortir. Они отдали не Марии, Ils n'ont pas donné à Marie. они отдали младенцу Ils Иисусу. ont donné à l'enfant Jésus. Они не отдали Ироду при Ils встрече. n'ont pas donné à Hérode quand ils l'ont rencontré. Non. Потому что то, что Божье, это Богу. Parce que ce qui appartient à Dieu est pour Dieu. То, что для Бога, должен идти к Богу. Ce qui est pour Dieu doit aller à Dieu. Итак, дорогие, Et tant bien-aimés, я вдохновляю нас всех. je nous encourage tous. Напоминаю всем нам, Je rappelle à nous tous что мы служим Богу. que nous servons Мы Dieu, поклоняемся Ему. que nous l'adorons. Но наше поклонение Que notre – это наше adoration, сердце. c'est notre cœur. Поэтому блаженно сердце дающее. Voilà pourquoi bienheureux le cœur qui donne. Поклонник – L'adorateur, это прежде всего сердце. avant tout c'est le cœur. Поклонник – это L'adorateur, прежде всего сердце. avant tout c'est le cœur. Я убежден, Je suis convaincu что здесь собраны поклонники. que ici est réunis les adorateurs. Аминь. Amen. Поклонники здесь собрались. Les adorateurs se sont réunis. Поклонник, Les adorateurs, он готовит что-то ils préparent для pour Господа. le Seigneur. Поэтому мы с вами. Voilà pourquoi vous et moi, Возможно, вы через интеракт делаете это. peut-être que vous allez le faire au travers d'Interact. То есть через банковский там вот. У нас есть.
Nous avons la possibilité de le faire. Volta nos dias. Voilà. Через интеракт можно делать. On peut le faire au travail d'interact. Но настоящий поклонник, Le vrai adorateur, он не делает так. il ne fait pas comment. На тебе, Боже, что-то мне не гоже. Seigneur, voici ce que j'ai pas besoin, je te donne. Нет. Non. Поклонник дает хорошее. L'adorateur, il donne ce qui est bon. Он дает хорошее. Il donne ce qui est bon. Он дает хорошее. Il donne ce qui est bon. Потому что он знает, кому он дает. Parce qu'il sait à qui il donne. Он знает, что он не мне дает. Мне дай хоть кусок хлеба, хоть ты уже начал кушать, я еще поем, если я голодный. C'est pas moi qui donne. Moi-même, tu peux me donner même un morceau de pain, tu as commencé à manger. Если я голодный, поем. Si j'ai faim, je Поклонник Mais знает, l'adorateur, что то, что он дает здесь, il sait ce qu'il donne. он дает не мне. C'est pas moi Он qui дает donne. Богу. Il donne à Dieu. А Богу нужно давать самое Et лучшее. Dieu, il faut donner ce qu'il y a de mieux. И нужно быть честным с Богом. Il faut être honnête. Если это десятина, ты не даешь девятину. Si c'est la dîme, tu dois donner la dîme. Ты не даешь девятую, седьмую, там, пятую. Tu ne donnes pas la 9e ou bien la 7e. Это ты и Бог. C'est toi et Dieu. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, дорогие. Gloire à Dieu bien-aimé. Слава Богу. Gloire à Dieu. Пусть Бог благословит тебя. Que le Seigneur nous bénisse. Пусть Бог говорит в твое сердце. Que le Seigneur parle dans ton cœur. Возможно, как раз у тебя не было, возможно, было невежество в этом вопросе. Peut-être tu avais l'ignorance par rapport à cette question. По этой теме. Ты не знал, что, оказывается, что мы жертвуем деньги. Par rapport à ce thème, tu ne savais pas que nous, on sème l'argent. Возможно, я допускаю, Et tu ne savais pas. Но теперь ты узнал. Maintenant, tu as appris что мы даем. que nous donnons. И то, что дается, Et ce qui est donné, не мне. ce n'est pas à moi qu'on donne. Волхви не дали Марии. Les mages n'ont pas donné à Хотя Marie. Мария видела. Bien que Marie a vu, Они дали, принесли этому младенцу. ils ont apporté, ils ont donné à cet enfant. Они дали младенцу Ils ont donné à l'enfant, Христу. Jésus-Christ. Они дали Иисусу Христу. Ils ont donné à Jésus-Christ. Поэтому, когда ты даешь, Voilà pourquoi tu ты не donnes, даешь это мне. tu ne donnes pas à moi. Мы даем это для Царства Tu Божьего. donnes ça Для pour царства. pour le royaume. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому возьми то, что ты приготовил. Держи. Voilà pourquoi prends ce que tu as préparé et prends ça dans tes mains. Держи то, что ты приготовил. Prends ça ce que tu as préparé. Аллилуйя. Alléluia. Держи. Prends ce que tu as préparé. Если ты еще не готов, есть возможность там в конце, у нас в конце зала есть конверты, ты можешь взять конверт. Et si tu n'as pas préparé, à la fin de la salle, nous avons les enveloppes. Tu peux prendre Ты une можешь взять enveloppe. конверт. Tu prends une Или ты enveloppe. потом можешь через интеракт, пожалуйста, это ты и Бог. Ou bien tu peux le faire après par interact, c'est entre toi et Dieu. Но держи. Mais tiens, Даже в мысли, если через интеракт, просто в мыслях держи. si c'est au travers d'interact, prends seulement dans la pensée. Мы это будем приносить Et nous allons apporter ça Иисусу Христу, à Jésus-Christ, нашему Богу. notre Seigneur. Мы это будем приносить Ему Et nous allons l'apporter в знак почтения, c'est en signe de révérence, в знак смирения перед Ним. en signe d'humiliation devant lui. Посмотри на твое семя, Regarde à ta sémence. молись, Prie, молись. prie. О чем молиться? Prier de quoi? Чтобы это семя, оно принесло плод. Et que cette sémence puisse apporter du fruit. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Спасибо Merci за эту возможность, Боже, поклониться Тебе. pour cette possibilité de t'adorer. Да, Господь. Oui, Мы Seigneur, можем поклониться Тебе, Боже, через наши уста, nous pouvons t'adorer au travers de notre bouche, через наши песнепения. au travers de nos chansons. Мы можем поклониться Тебе, Господи Боже, Nous pouvons t'adorer, Seigneur в Dieu, молитвах наших. dans nos prières. Но также, Боже, мы можем поклониться Тебе Et Seigneur, nous pouvons également te acclamer et t'adorer через произведение наших рук. au travers de ce que nous avons pu avoir de nos mains, Через произведение наших рук. au travers de ce que nous avons pu Точно как Каин и Авель. comme Caïn et Abel. Они понимали этот принцип. Comprenez ce Они principe. получили урожай, и тот, и другой. Ils ont reçu la récolte. И тот, и другой они принесли. D'autres, ils ont apporté. Потому что это твой принцип, Parce que c'est ton который не меняется. qui ne change pas. Поклонение L'adoration. через того, что мы отдаем Ему. Au travers de ce que nous lui avons. О, Господи Боже, Oh Seigneur, благослови свой народ. bénis ton peuple.
благослови свою церковь, Bénis ton Église. чтобы, Боже, нам быть верными Que nous soyons fidèles в даяниях, dans les в dons, десятинах, dans les чтобы, Боже, нам быть настоящими поклонниками, Nous soyons des vrais не только на словах, pas juste par les но paroles, также в деле, Господи. dans les Также в деле, Господи Божий. Но чтобы то, что мы делаем в деле, et ce que nous faisons en это было от чистого сердца. que ça soit d'un- Не с принуждением, pas parce qu'on nous a forcés, но с любовью mais avec от чистого сердца. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Боже, мы молимся. Seigneur, nous prions. Прими, Reçois. прими, Господи, Reçois Seigneur. прими Reçois. эти приношения, Ce que nous offrons. эти десятины. Et c'est digne. Прими, Господь, Reçois Seigneur. во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пожалуйста, когда мы жертвуем, Quand nous s'aimons, здесь это на Украине на помощь мирным жителям. ici c'est pour l'Ukraine, c'est de l'aide à la population. Здесь мы помогаем все то, что связано с Украиной. Ici, nous aidons tout ce qui est relié avec l'Ukraine. Были моменты, когда были люди, которые были здесь, есть моменты, когда люди, которые там. Il y avait des personnes Так или иначе, это день, который que les gens sont là-bas. только Украины касается. Ça, c'est l'argent qui est réservé pour les citoyens que nous réservons. Здесь это на поместную церковь. Et ça, c'est pour То есть l'église, наши десятины, пожертвования и так далее, это здесь, для церкви. pour l'église. Чтобы в Доме Божьем всегда была пища Que духовная. dans la maison de Dieu, il y a toujours de la nourriture. Как в этом говорит Библия. Comme la Пожалуйста, мы Bible можем dit. принять свои пожертвования и приношения. Apporter, nous pouvons s'aimer et payer nos dîmes. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu, Благодарим nous te Тебя remercions. за эти финансы. Nous te remercions Спас- pour ces finances. Спасибо за то, что Ты есть Бог верен, Merci Господи. parce que tu es un Dieu fidèle. Спасибо за то, что Ты действительно, даже если мы не верны, Ты остаешься верен нам, Merci que Господь. du fait que même si nous ne sommes pas fidèles, tu demeures fidèle. Я благодарю за то, что Твое Слово, оно действительно, Господь, исполняется. Je te remercie parce que ta parole s'accomplit. И Ты, Господь, говоришь, что Ты не будешь ни в чем, мы ни в чем не будем нуждаться, Господь, потому что Ты заботишься о нас. Et tu as dit qu'on n'aura besoin d'absolument rien parce que tu vas t'occuper de nous. Ты сказал, что Ты собираешь нас, как птица птенцов под крылья, Господи. Et tu as dit que tu nous mets comme les poussins, comme les oiseaux, sous tes ailes. И Ты даже сравнивал, что, Господь, вот птицы, они не сеют, ничего не делают и просто кушают семена. Tu as fait même, tu as montré que les oiseaux ne travaillent pas, ne font rien, mais ils mangent la sémence. А Ты говоришь, мы дороже, чем эти птицы. Tu as dit que nous sommes plus valeureux que ces oiseaux. Спасибо Тебе, Господь, за Твою бесконечную любовь к нам, Господь. Merci Seigneur pour ton amour sans limite. И я благодарю за то, что эти финансы, Господь, Ты действительно, они коснулись Твоего сердца. И Ты, Господь, действительно произведешь что-то большое в жизни каждого человека. Et je te remercie parce que ces finances ont touché ton cœur et que tu vas faire une œuvre dans la vie de tout un chacun. Я благодарю Тебя за все, Господь. Je te remercie Seigneur pour tout. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ, Аминь. Amen. Да, хотел просто внезапно рассказать маленькое свидетельство. Некоторые мои друзья уже знают об этом, но J'aimerais partager un témoignage, certains de mes amis le savent déjà. ну, это уже было когда я был в Америке. C'est quand j'étais en Amérique. Да, короче, объяснить хотел быстро насчет, как работает, вот, что действительно от Бога и что не от Бога. J'aimerais juste partager comment ça fonctionne quand on dit ça vient de la part de Dieu, mais c'est pas, ça ne vient pas de la part de Dieu. Ну, я думаю, я вам уже рассказывал, типа, я полетел, $0 из моего кармана были на поездку в Эфиопию, в Африку. J'avais déjà témoigné ici que j'avais $0 dans ma poche et Dieu a permis que je puisse aller en Afrique, en Éthiopie. За 3 дня, просто все решилось за 3 дня. En 3 jours, tout a été résolu. И я еще говорил, ну, я помню, я в тайную комнату зашел и Je me говорил, rappelle que j'étais rentré dans la chambre secrète и говорю, Господь, ну, про себя, говорил, Господь, если это от Тебя, пожалуйста, помоги мне сейчас, потому что потом уже будет поздно. Je dis, Seigneur, si ça vient de toi, aide-moi maintenant. Sinon, par la suite, ça sera trop tard. А если нет, то убери вот это желание, чтобы я не мучился с этим. Et si vraiment c'est pas, vient pas de ta part, enlève ce désir à moi pour que je puisse pas souffrir. Ну и да, Бог за 2 дня, буквально с половиной, все решил. En 2 jours et demi, Dieu a tout résolu. Не рассказывать это или не надо? Ну, время есть? Не, вы не спешите? Ну, хорошо, окей. Началось то, что Tout a commencé quand? в этот момент, и знаете, ну, у которых тайная комната есть, знаете, когда вы на своей волне,
Vous savez, quand tu es dans la chambre secrète, quand tu as une idée précise, И кто-то заходит и такой еще кричит так, что делаешь, знаешь? il y a quelqu'un qui rentre et dit, qu'est-ce que toi tu fais ici? И ты тут сразу начинаешь мир Божий терять. Tu commences à perdre la paix de Dieu. И он мне говорит, не переживай, Il ты dit, уже ne в t'en fais pas. списке. Tu es déjà sur la liste. Я говорю, как? Je dis, comment? Он говорит, Иисус уже заплатил. Il dit, Jésus a déjà payé. Я такой, это не смешно. Je dis, mais c'est... Ну, короче, прикол в том, что за меня анонимный человек купил мне билеты туда-обратно. Le problème qui est avec moi, que mon témoignage était qu'une personne anonyme a payé pour moi le billet aller et retour. И вся поездка полностью была оплачена за меня. Et tout le voyage a été payé pour moi. Ну и у меня оставалось там $200 на карман. Et j'avais encore $200 qui restaient pour l'argent de poche. Я думал, на этом все. Я полетел в Эфиопию, Je pensais que ça s'est arrêté là. Je suis parti en Éthiopie. и меня там служителя, пастыря и так далее, Là-bas, les serviteurs, les pasteurs ну, наши, с нашего колледжа, de nos pasteurs qui étaient partis avec nous, дают мне $800. ils me donnent $800. И я начал молиться в тот момент. Et je commençais à prier en ce moment. Я говорю, Господь, для чего? Je dis, Seigneur, pourquoi me donner cet argent? Может, у тебя какая-то цель за этим? Peut-être tu as un objectif pour cet argent. Он говорит, нет, потому что, ну, эта мысль у меня пришла в голову. C'est les pensées qui sont venues dans ma tête. Il dit non. Бог через мысли говорит иногда. Dieu parle au travers des pensées. Он говорит, нет, потому что когда я благословляю с избытком. Et parce qu'il dit non, parce que quand je bénis avec excès. Окей. Je dis ok. Я лечусь $800 назад в Америку. Je repars en Amérique avec les $800 qui m'ont été bénis. И на пересадке в Турции, как раз кто знает Давида Сидельникова, Et quand on faisait le transfert en Turquie, on était avec le frère David это мой Sidikou. брат во Христе, C'est mon frère en Christ. он решил сделать ей путевку своей девушке, чтобы встретиться с ней там впервые. Et il a décidé d'organiser un voyage pour se retrouver avec sa future femme. C'était pour la première fois qu'il devait la rencontrer. Они онлайн просто познакомились в России. Et ils ont fait la connaissance en ligne. Elle est de la Russie. Ну вот. И я, когда с ней встретился, у меня конкретно пришла мысль в голову. Et quand je l'ai rencontrée, j'ai eu une idée qui est venue de la part de Dieu. Мне такое чувствуется, знаешь, что это не от меня, говорит, дай $100. Je sentais, ça venait, mais pas, je sentais que ça venait pas de moi. On me dit, donne-lui $100. Я такой, я вообще налегке беру, так достаю $100, даю Et ей. je fais sortir facilement comme ça, je prends, je lui donne $100. Ребят, я такого лица еще не видел. Je n'ai jamais vu la face, la manière comment il a réagi. Она вот так стоит, Elle est juste comme ça. у нее как будто, ну, для нее это шок. Pour elle, c'était un choc. Потому что, ну, представьте себе, незнакомый человек, Essayez de vous représenter une personne que vous ne connaissez pas. ну, понятно, верующий, но я говорю за On comprend остальных. qu'un chrétien, mais je parle en général. Первый раз видишься вообще из ниоткуда, просто даже не узнаешь буквально откуда этот человек и так далее. Et on l'a vu pour la première fois, tu ne sais pas d'où il vient, juste comme ça. И она стоит и такая, ты уверен? Elle est là, elle a reçu l'argent, dit que est-ce que tu es convaincu que tu veux me donner cet argent? Она говорит, это не маленькие деньги. Il dit que ce n'est pas une petite somme. Я уточняю, $100 американских были. Et j'aimerais encore confirmer si c'est $100 américains. И вот. И я как бы отдал ей, мы поехали, вернулись уже в Америку. J'ai donné cet argent et je suis reparti aux États-Unis. И мне как раз друг говорит, а ты знаешь, вот эти $100, она мне написала, что вот эти $100, ей надо было платить за дополнительный вес, она несла подарки. Il dit, tu sais, après mon ami m'a écrit en me disant que tu sais, les $100 que tu as donnés là, elle en avait besoin pour payer pour les bagages additionnels. И у нее требовали 70 евро, если нет, ей надо оставлять чемодан. Et on l'a demandé de payer 70 €. Si elle n'avait pas cet argent, elle devait laisser les valises additionnelles qu'elle avait. Он говорит, вот эти $100 спасли ее багаж. Et ces $100 a permis qu'elle puisse payer pour le surplus. Так что доверяйте Богу и просто, если у вас на сердце, давайте. Faisons confiance à Dieu. Так что да, слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя! Alléluia. Слава Богу, брат. Gloire à Dieu. Давайте встанем все вместе. Слава Богу за Бога. Ensemble, gloire à Dieu pour Dieu.
Bog može zaplatiti za tibia Dieu incognito. peut payer pour toi de façon incognito. Amen. Amen. Kanisa kakota chilevek bog kavota raspalagayet katuza tia kantuska kakitam bog prishol sam zaplatil kanisa bog kasatsa kavota kotori za tibia plat incognito. On se pose la question quoi? Dieu est venu lui la payer? Non, mais bien sûr que Dieu va toucher une personne, va disposer son cœur, il va venir payer incognito pour toi. Amen. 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 Sava bogu. Pastor se ya zavu iminini ka etava mesia sadawate vi kuto veto mes tradir sa vous avas budi malitsa. Je vais appeler ceux qui ont eu leur anniversaire au mois de mai. Venez s'il vous plaît. Da vikaditi mis avas pamolim savot. Sena shilivi tani kakaz. Nas C'est comme si tous nos lévites sont da au nashi mois liviti de ya mai. nifsi vot. Gidi chas Nathalie et vot. Kuto ta ishora di sa veto mesia tsi. Est-ce Vous qu'il y a avas quelqu'un pamolim qui sa. est né encore au mois de mai, on va prier. No naja sisa Nathalie tu jina na servion comme vas moja tak show. Tu jira dilas. Notre sœur Nathalie également est née au mois de Что, mai. помолимся? Nous allons prier. Рождение это хорошее, я люблю день рождения. Moi j'aime les anniversaires. Подарки, всякие, амен. Il y a des Да, cadeaux, поднимите il y a ваши beaucoup руки. de choses. On va Господь, мы молимся за наши братья. Seigneur, nous prions pour И nos наша frères, сестра pour notre Наталья. sœur Natalia. Мы просим Твои руки на мир, Nous Господь. demandons que ta main soit sur Господь, мы nous. знаем, что когда они были в утробе матери, Nous savions quand tu étais dans le ventre de leur Тебе maman, был план для них. tu avais déjà un plan pour eux. Ты знал, что они будут верующие. Tu savais qu'ils Ты знал, что они будут пророком. Tu savais qu'ils devaient Ты être знаешь, что prophètes. они будут знать Господом. Tu savais qu'ils vont te У Тебя connaître. был уже план для них. Tu avais déjà un plan pour eux. Господь, мы молимся за них. Seigneur, nous prions pour Пусть eux это все совершал на их жизни. et que tout s'accomplisse dans leur vie. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Пусть воля Божья на них совершали. Et que la volonté de Dieu s'accomplisse Во имя Иисуса au nom Христа. de Jésus-Christ. Мы благодарим Тебе, Nous te Господь, remercions, Seigneur, за наши братья и pour сестры. nos frères et notre sœur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. С днем рождения Тебя, с днем рождения Тебя, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения Тебя. Аллилуйя! Alléluia. Slava Bogu, slava Bogu. Gloire à Dieu, We gloire vas à blaga Dieu. salam dragi. Soyez bénis, bien I Yesu vas na siet yes chemta blaga savit pajos ni zabuti parkadici blaga savrete eta razрешается. Можно и словами, не обязательно у меня нет денег. Паркади, добрый слова молись, благо его, почему бы и нет. А если что в руке есть, то они против не будут. Si vous avez à cœur de Amen. que ce soit les paroles de quelque chose pour venir les voir. Слава Богу. Амен. Gloire à Dieu. И мы также наши она только давайте поверите все назад, пожалуйста, на нее, посмотрите, пожалуйста, вот она. С днем рождения тебя! Аллилуйя! Alléluia. Слава Богу! Драгоценные те, которые были онлайн с нами, мы вас благословляем во имя Иисуса Христа. Напоминаю, что в эту пятницу у нас будет поклонение. Пожалуйста. Vendredi, nous allons avoir l'adoration. Первую пятницу месяца. Какое число будет пятница? Мы попадаем уже в новый месяц или нет? Какое число? 31. Это еще, но тогда поклонение будет через. Это еще, да, это еще не поклонение. У нас первую пятницу месяца. Вот воскресенье последнее, а пятница еще не хорошо. Nous allons avoir l'adoration. Так что в пятницу у нас будет молитва с 7 до 8. Приглашаю всех вас. Добро пожаловать. Vous êtes les bienvenus au culte de prière de vendredi de 19h à 20h. Амен. Amen. Амен. Amen. И, пожалуйста, все наши именинники, они там понаприносили, знаете, зачем оно надо, знаете, зачем. Вот, понаприносили, поэтому, пожалуйста, есть чай, есть кофе, капучино нет, но все хорошо. Так что благословляю вас, благословляю всех, которые онлайн с нами были. Пусть Бог благословит и хранит всех вас. Амен. С миром Божьим. Avec la paix du Christ. Амен. Amen. Amen. Слава amen. Богу. С Богом.